Все в порядке. Добро пожаловать обратно в мир веб-программирования на Python и JavaScript. А теперь на этом этапе мы познакомились с рядом различных методов и инструментов, которые мы можем использовать для разработки веб-приложений. HTML и C, чтобы описать, как выглядят наши страницы. Язык программирования. Я, как и Python, использую такой фреймворк, как Django, для того, чтобы выслушивать запросы, обрабатывать их и предоставлять какой-то ответ. А затем, совсем недавно, мы рассмотрели JavaScript. Еще один язык программирования, который мы можем использовать в частности на стороне клиента, работающий внутри веб-браузера пользователя, чтобы сделать наши веб-страницы еще более интерактивными и удобными для пользователя. А теперь мы перейдем к рассмотрению некоторых лучших практик в области программного обеспечения, некоторых инструментов и методов, которые разработчики действительно используют при работе над веб-приложениями, особенно по мере того, как эти веб-приложения начинают увеличиваться в размерах. В частности, мы начнем с обсуждения тестирования, этой идеи проверки правильности нашего кода, а затем перейдем к CI/CD, сокращенно от непрерывной интеграции и непрерывной доставки. Вот еще несколько лучших практик, которые используются для обеспечения того, чтобы работа, над которой работают разработчики программного обеспечения, могла быть легко и очень быстро протестирована и развернута. Так что мы начнем разговор с тестирования. А тестирование действительно сводится к идее проверки и проверки правильности кода, который пишут разработчики программного обеспечения, чтобы убедиться в том, что функции работают. Именно так и должно быть, чтобы веб-страницы вели себя именно так, как им положено. И в идеале мы хотели бы каким-то образом эффективно и результативно тестировать наш код с течением времени и по мере усложнения наших программ, чтобы наши тесты позволяли убедиться, что наша программа ведет себя так, как мы хотим. Так что давайте начнем с простого и рассмотрим основной способ, которым мы могли бы взять функцию, например, написанную на языке Python, и протестировать и проверить, чтобы убедиться, что она работает именно так, как мы ожидали. И для этого мы можем начать с команды на языке Python, известной как assert. А то, что делает assert в языке Python, это утверждает или просто утверждает, что что-то должно быть истинным. И если это что-то не соответствует действительности, то программа выдаст исключение, своего рода ошибку. Так что тот, кто запускает программу или выполняет команду, знает, что что-то пошло не так. И это может быть очень простым способом использовать возможности Python для тестирования функции и проверки того, что эта функция ведет себя так, как нам бы хотелось. Так что давай попробуем на простом примере написать функцию на языке Python, а затем протестировать ее, чтобы убедиться, что эта функция работает именно так, как нам хотелось бы. Так что я пойду дальше и создам новый файл. Я назову его assert.py. А теперь позволь мне определить новую функцию Python, например, которая будет принимать целое число и возводить его в квадрат. Я просто хочу взять число и вернуть его в квадрат. Поэтому я собираюсь определить функцию под названием square, которая принимает в качестве входных данных число, например, x. И я хочу вернуть значение x умноженное на x. Это довольно простая функция. Но сейчас я хотел бы убедиться, что эта функция работает именно так, как я ожидал. На данный момент существует целый ряд способов, которыми ты мог бы это сделать. Один из них может звучать примерно так. Давайте распечатаем, например, квадрат числа 10 и просто посмотрим, чему это будет равно. А затем вы могли бы запустить программу, что-то вроде Python assert.py, и просто скажите: хорошо, мой ответ будет равен 100%. И я мог бы сказать себе: хорошо, именно этого я и ожидал. Но сейчас мне нужно произвести мысленные подсчеты и возвести число 10 в квадрат, убедившись, что ответ будет именно таким, как я ожидаю. Было бы здорово, если бы я мог автоматизировать этот процесс. Ну что же, единственное, что я мог бы сделать, это распечатать вопрос о том, равен ли квадрат 10100. Я знаю, что хочу, чтобы квадрат 10 был равен 100, поэтому я мог бы просто распечатать это значение, распечатать, равен ли квадрат 10 числу 100. Я продолжаю и снова запускаю программу. И на этот раз то, что я получаю, является правдой, например, потому что эти две вещи равны друг другу. А если бы с другой стороны я попытался проверить, нет ли чего-то, что не соответствует действительности, например, равен ли квадрат 10101, ты запускаешь программу и все в порядке. Теперь это будет ложь. Так что в этом нет ничего нового, ничего такого, чего бы мы раньше не видели. Но теперь я могу сделать вот что. Вместо этого я могу просто сказать: позвольте мне утверждать, что квадрат 10 равен 100. Здесь я просто утверждаю, что это выражение, что квадратный корень из 10 равен 100, будет истинным. А теперь я могу запустить программу. И вот что ты заметишь, так это то, что ничего не происходит. Никаких выходных данных, вообще ничего, потому что когда выполняется оператор assert и выражение, которое он проверяет, оказывается истинным. Что квадрат 10 действительно равен 100, он фактически полностью игнорирует это утверждение, просто переходит к следующему. Никакого вывода, никакого побочного эффекта любого рода. И это очень полезно, потому что это просто означает, что если я хочу утверждать, что что-то является истинным, я могу утверждать это, а затем просто продолжать писать свой код. И это выглядит так, как будто я вообще не писал этого утверждения, пока то, что я утверждаю, действительно верно. Но если бы в моем коде была ошибка, например, какая-то ошибка, когда вместо того, чтобы возвращать x умноженное на x,
представьте, что я случайно сказал. Верните x плюс x для вычисления квадрата вместо этого, что в данном случае было бы ошибкой. Ну а потом, когда я попытаюсь запустить Python assert, то, что я собираюсь получить, это исключение из правил. И тип исключения, которое я получаю, это нечто известное как ошибка утверждения. И я могу видеть это прямо здесь. Налицо ошибка утверждения. И тогда я понимаю причину, по которой произошла ошибка утверждения. А также ошибка утверждения произошла в строке 4, то есть вот в этой строке, где я сказал, что хотел бы утверждать, что квадрат 10 равен 100. Так что один из способов, которым мы можем представить себе тестирование нашего кода, это просто включить в него несколько различных операторов assert. Если я хочу убедиться в правильности своего кода, я могу написать различные операторы assert. А для такой довольно простой функции, как квадратная функция, мне, вероятно, потребуется написать не так уж много тестов. Но вы можете себе представить, что для более сложных функций, которые имеют несколько различных условных ветвей, возможность утверждать, что независимо от того, какой условной ветви программа выберет следовать, код действительно будет правильным, может быть ценной вещью. И это тоже может быть полезно в тех случаях, когда при работе над более крупным проектом вы хотите решить проблему ошибок, которые могут появиться внутри проекта. И это подводит нас к идее разработки, основанной на тестировании при разработке с учетом этого понятия тестирования. И одна из лучших практик заключается в том, что если вы когда-нибудь будете работать над собственной программой и столкнетесь с какой-то ошибкой в программе, сначала вам захочется исправить эту ошибку. Но тогда тебе захочется написать тест, который проверит, работает ли новое поведение так, как ожидалось. И как только ты напишешь эти тесты, их количество со временем может начать увеличиваться. И по мере того, как ты продолжаешь работать над своим проектом, ты всегда можешь запустить этот существующий набор тестов, чтобы убедиться, что ничто. Никакие новые изменения, которые ты внесешь в программу в будущем, никакие будущие функции, которые ты добавишь, или изменения, которые ты можешь внести, не нарушат ничего, что было там раньше. И это особенно ценно, так как программы начинают усложняться, а тестирование всего вручную превращается в очень утомительный процесс, который можно просто автоматизировать. Весь процесс заключается в том, чтобы просто провести целую кучу тестов по всем тем вещам, которые, как я знаю, мне хотелось бы, чтобы программа выполняла, и убедиться, что они работают должным образом. Это может оказаться весьма полезным занятием. Так что утверждайте, что это один из основных способов просто сказать, что я хотел бы, чтобы это утверждение было правдой. А если это неправда, продолжайте и сделайте исключение. Используя Python, мы знаем, что у нас также есть возможность перехватывать эти исключения, чтобы быть уверенными в том, что мы сможем справиться с ними надлежащим образом. Таким образом, мы можем вывести на экран, например, приятное сообщение об ошибке, если захотим это сделать. А теперь давай попробуем написать более сложную функцию, нечто более сложное, чем просто взять число и возвести его в квадрат, где будет больше места для различных случаев. Возможно, мне захочется провести тестирование и получить больше возможностей для того, чтобы я, программист, мог, например, допустить ошибку. Так что давай представим, что мы пишем новый файл, а затем я позвоню Prime. Py где здесь? Я продолжу и скажу, что я хотел бы Prime. Py для реализации функции, называемой из подчеркивания Prime. А вот что должна делать функция из подчеркивания Prime, так это проверять, является ли число простым или нет. Простое число состоит только из множителя 1 и самого себя. И я хотел бы написать функцию, которая проверит этот факт. И как же я могу это сделать? Ну что же, если число n меньше 2, то оно определенно не является простым числом, потому что мы говорим, что 0 и 1 не будут простыми числами. И мы будем иметь дело только с числами, равными 0 или больше. И на данный момент мы разберемся с этим. Но давай тогда начнем с других чисел, которые равны 2 или больше. Ну и что же я хочу сделать? Я действительно хочу проверить каждый из возможных факторов. Например, если я хочу проверить, является ли 100 простым числом или нет, тогда я хочу перебрать все возможные числа, которые могут быть кратны 100. Например, 2, 3, 4, 5, 6. И когда я доберусь до такого числа, как 2 или 5, которое действительно полностью перейдет в 100, тогда я буду знать, что это число не является простым. Так что я мог бы сказать, что для i в диапазоне от 2 до n, например, позвольте мне пойти дальше и сказать, что если mod i равно 0, то верните false. Так о чем же я здесь говорю? Я хочу сказать, что давай, начинай с 2 часов. Поднимись наверх, но не включая n. Так что если я проверяю, является ли 10 простым числом, например, я собираюсь проверить, является ли i простым 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И для каждого из этих чисел проверьте, равно ли n. Мой входной сигнал для этой функции mod i, коэффициент, который я хотел бы проверить, равен 0. Этот оператор модуляции, этот процент, если ты не помнишь, дает нам остаток деления одного числа на другое. И поэтому, если n по модулю i равно 0, это означает, что остаток при делении n на i равен 0, это означает, что i переходит в n чисто без остатка. А это значит, что оно не является простым числом, потому что в нем действительно есть множитель. Кем бы я ни был, именно этим фактором я и буду. И если я дойду до конца этого цикла for, тогда я смогу пойти дальше и просто сказать: верните значение true. Если бы мы не смогли найти множитель для числа, отличного от одного и для самого числа, ну что же, тогда мы можем пойти дальше и сказать, что это число действительно будет простым. Так вот это, к примеру, может быть функцией, которая проверяет, является ли то или иное число простым. Но если я попытаюсь оптимизировать, я попытаюсь сделать
свою функцию более эффективной. Я мог бы понять, что вам действительно не нужно проверять каждое число, начиная с 2 вплоть до самого числа. Я действительно мог бы просто проверить, например, с точностью до квадратного корня из этого числа. Для такого числа, как 25, я хочу проверить 2, 3, 4, 5, потому что 5 в квадрате будет равно 25. Но после 5 мне больше не нужно проверять какие-либо числа, кроме этого. После того, как ты дойдешь до числа, после числа, квадратный корень из этого числа умножается сам на себя. Никогда не будет случая, чтобы число больше этого могло быть фактором, о котором я уже не знал. Так что просто поразмыслив немного над вещами математически, мы могли бы провести своего рода оптимизацию, при которой вместо того, чтобы идти от 2 до n, я мог бы перейти к квадратному корню из n. А я пойду дальше и импортирую математические данные, чтобы иметь возможность использовать математическую точку для извлечения квадратного корня. И я преобразую это число в целое число на тот случай, если квадратный корень еще не является целым числом. Так что я думаю, что это сработает. Я, по крайней мере, убедил себя в том, что это функция, которая может проверить, является ли то или иное число простым. Так что же я мог бы сделать, если бы захотел это проверить? Ну что же, я мог бы написать несколько утвердительных утверждений. Еще одна вещь, которую я мог бы сделать, это просто воспользоваться интерпретатором Python. Я мог бы сказать, что все в порядке. Позволь мне набирать текст на языке Python. И вот я нахожусь в интерпретаторе Python. И я могу сказать, что из программы Prime можно импортировать файл из подчеркивания poem. Prime — это имя этого файла. Из подчеркивания Prime — это функция в этом файле, которую я хотел бы протестировать. И давай просто попробуем. Хорошо, из подчеркивания Prime 5. Это простое число. Будем надеяться, что оно действительно является простым числом. Все в порядке, так оно и есть. Давай попробуем использовать функцию из подчеркивания Prime 10. Посмотрим, сработает ли это. Все в порядке. Значение из подчеркивания Prime 10 равно ложному, потому что 10 не является простым числом. Это хорошо. Похоже, что это тоже работает. Давай попробуем значение из подчеркивания Prime 99. Это непростое число, потому что, например, 3 кратно этому значению. Все в порядке, это ложь, так что это хорошо. Похоже, что это работает. И я мог бы протестировать эту функцию в интерпретаторе, чтобы убедиться, что она работает именно так, как я хотел бы. Но давайте теперь рассмотрим несколько других способов, с помощью которых я мог бы ее протестировать. Ну, один из способов заключается в том, что я мог бы написать такой файл, как tests0 py. И что же tests0 py? Вместо того, чтобы использовать asort, я просто буду выполнять наши логические проверки, как мы это делали раньше. Я собираюсь импортировать функцию из подчеркивания prime. И еще я определил новую функцию под названием тест подчеркивания prime, которая будет выполнять роль тестирования. Чтобы убедиться, что при возведении в квадрат какого-то числа или при проверке, является ли какое-то число n простым, оно будет работать правильно. Это означает, что ты получаешь некоторое ожидаемое значение, где это ожидаемое значение либо истина, поскольку оно является простым, либо ложно, поскольку оно не является простым. А что же тогда делает эта функция? Ну что же, функция проверяет это значение. Мы вызываем функцию из подчеркивания паримы для этого числа n и проверяем, равно ли оно ожидаемому значению, которое мы получаем. Где мы ожидаем, что оно будет либо истинным, либо ложным. А если мы запустим функцию из подчеркивания prime на n, и она окажется не такой, как мы ожидаем, то мы распечатаем сообщение о том, что произошла ошибка. Мы ожидали, что какое-то значение будет истинным или ложным, но оказалось, что это не так. И вот теперь, когда у меня есть функция тест подчеркивания prime, я могу сказать, что все в порядке. Позволь мне вернуться к работе с интерпретатором Python. Из tests0 импортирую функцию тест подчеркивания prime. И теперь я могу сказать: хорошо, давай я проведу тест подчеркивания prime. Убедись, что 5 — это простое число. Итак, я ввожу при первом вводе число n, которое я хотел бы проверить. Я хочу проверить, является ли число 5 простым числом. А второй ввод, который я предоставляю, соответствует моим ожиданиям либо истине, либо ложному. И здесь ничего не происходит, и это очень хорошо. Если бы произошла ошибка, я бы что-нибудь напечатал. И тот факт, что я не вижу ничего распечатанного, означает, что все было в порядке. Если я сейчас проведу тест подчеркивания примера и скажу что-нибудь вроде: хорошо, убедитесь, что 10 не является простым числом. Убедитесь, что значение 10 при передаче из подчеркивания prime даст нам значение false. Опять же ничего не происходит. Кажется, все работает просто отлично. Позволь мне сейчас попробовать, я могу привести еще несколько примеров. Может быть, мне стоит попробовать тест подчеркивания prime 25. Я хочу убедиться, что 25 не является простым числом, потому что 25 не является простым числом. Все в порядке. У нас произошла какая-то ошибка. В файле из подчеркивания poem 25 произошла ошибка, из-за которой я ожидал, что результат будет ложным. Но по какой-то причине похоже, что из подчеркивания prime возвращает что-то отличное от false. Скорее всего, вернул значение true. И это может указывать на какую-то ошибку в моей программе, так как я почему-то не думаю, что 25 должно быть простым числом. Но моя программа считает, что 25 — это простое число. И эта ошибка может послужить мне подсказкой о том, как это сделать. Но в конечном счете, особенно по мере того, как программы начинают становиться длиннее, особенно по мере того, как я начинаю добавлять все больше и больше функций, тестирование каждой из этих функций вручную начнет становиться утомительным. Так что единственное, что я мог бы сделать, это написать сценарий, который автоматически выполнял бы все эти тесты за меня. И вот что у меня есть tests0. Seha — это похоже на сценарий командной оболочки, какой-то скрипт, который я могу просто запустить внутри своего терминала. И что это делает, так это то, что он работает на Python 3 для Python версии 3-C,
а это значит, что я просто собираюсь дать ему команду. И он собирается выполнить эту команду. Так что я могу просто запустить вот эти команды. И что же делает каждая из этих строк? Из tests0 импортируется моя функция тест подчеркивание prime, которая будет тестироваться, чтобы убедиться, что функция prime выдает именно тот результат, которого я ожидал. И каждый раз я проверяю другое число, убеждаясь, что 1 не является простым, убеждаясь, что 2 является простым, 8 не является простым. И так далее и тому подобное. И я могу просто написать целую кучу таких тестов. И тогда вместо того, чтобы запускать каждый тест по одному, я могу просто запустить тест0. Сеха. Я могу просто сказать, что хотел бы баллотироваться. Тест0. Сеха. И с этим все в порядке. Я вижу, что у меня получилось 2 ошибки. Я получаю сообщение об ошибке в строке из подчеркивания prime 8, где я ожидал, что оно не будет простым. Но по какой-то причине оно кажется простым. И опять же вот здесь исключение в строке из подчеркивания prime 25, где я ожидал, что оно не будет простым. Но по какой-то причине моя программа считает, что оно является простым числом. Так что для меня это очень полезный способ сразу же узнать, что здесь происходит какая-то ошибка. Но в конечном счете, вместо того, чтобы мне пришлось писать всю эту структуру для самостоятельного тестирования моего кода, существуют библиотеки, которые могут помочь нам в этом. А еще одной из самых популярных библиотек в Python является библиотека, известная как Unitest. И для чего предназначена библиотека Unitest? Так это для того, чтобы мы могли очень быстро писать тесты, способные проверить, соответствует ли что-то чему-то другому. А кроме того, в программу Unitest встроен автоматический тестировщик, который выполнит все тесты за меня и проверит полученные результаты. Кроме того, программа Unitest встроена во множество других библиотек Python. Скоро мы увидим, как мы сможем применить подобную идею и к нашим приложениям Django. Но давайте теперь переведем эти тесты, которые мы написали сами, просто написав функцию типа проверить, соответствует ли простое число тому, что мы ожидаем. И теперь переведем ее на использование этой библиотеки тестов на Python. И поэтому просто чтобы понять, на что это похоже, я сейчас пойду вперед и открою tests1. Py, где здесь первое, что я делаю, это импортирую Unitest, который мы получаем бесплатно с помощью Python. Я также импортирую функцию, которую хотел бы протестировать. А теперь я определяю класс, в котором будут содержаться все мои тесты. Это класс, который наследуется от Unitest или является производным от него. Тестовый кейс, а это значит, что это будет класс, который будет определять целый набор функций, каждую из которых я хотел бы протестировать. Так вот, например, в этом самом первом тесте мы проводим проверку на предмет того, что 1 не является простым числом. И поэтому я делаю это так. Вызываю self, сам этот тестируемый объект. Так получилось, что в него встроен метод или функция под названием assert false. У него есть эквивалент assert true, но я бы хотел использовать assert false. А что бы я хотел утверждать такого, что было бы ложным? Это преступление 1. Так что чем бы ни было преступление 1, оно должно быть ложным. И я хотел бы просто утверждать, что это ложь. Точно так же и в отношении числа 2. Сейчас я хочу проверить, является ли число 2 простым числом. И я делаю это так. Вызываю self assert true. Я хотел бы утверждать, что когда я запускаю функцию из подчеркивания prime для числа 2, на выходе я получаю истинное значение self assert true. И я могу перевести каждый из остальных моих тестов в один из этих self assert truth или self assert false. А затем я скажу, что если ты продолжишь и запустишь программу, вызови Unitest main, который выполнит все эти модульные тесты. Так что теперь, когда я запускаю Python tests1, и вот что у меня получилось. У меня получаются неплохие результаты, где вверху я вижу точки каждый раз, когда тест прошел успешно, и букву F для теста, который провалился. Здесь говорится, что было проведено 6 тестов. А внизу, в самом низу, я вижу, что произошло 2 сбоя. Так что это сразу же подскажет мне, в чем именно произошел сбой. И это даст мне какое-то обоснование, какую-то причину того, почему эти тесты тоже провалились. Так что теперь мы можем посмотреть, все ли в порядке. Вот вам один из тестов. А вот и еще один тест. Этот тест, который провалился, это тест, который проверил, что число 25 не является простым числом. И вот это предложение я поместил внутри так называемой строки документа Python, внутри этих тройных кавычек под объявлением функции. Эти тройные кавычки, иначе известные как строка документа, служат целому ряду целей. Они могут служить просто комментарием для описания того, что именно выполняет данная функция. Но они представляют собой особый комментарий, поскольку тот, кто просматривает функцию, может получить доступ к той строке документа, которая обычно используется для документирования того, что именно делает эта функция. К тому же они могут использовать его и в других местах. И вот что делает Unitest. Для каждой функции он использует эту строку документа в качестве описания того, на что тест тестируется. Так что в случае неудачи теста я могу точно увидеть, как это называется. Расскажи о тесте, который провалился, и о том, как он был протестирован, где в описании описывается то, что происходило. Так вот, в данном случае, когда речь идет всего лишь об одной функции, я тестирую целую кучу разных чисел, это не кажется таким уж полезным. Но опять же, если вы представляете себе проекты, которые начинают усложняться. Возможность сразу же после запуска тестов узнать, какие части программы или какие части вашего веб-приложения работают так, как
как от них ожидают, действительно может быть весьма полезной. Итак, тест номер 25 показал, что именно эта функция в данном случае привела к сбою утверждения. И причиной этого была строка self. Assured false из подчеркивания proim 25. И причина, по которой это не удалось, заключается в том, что истина, которая, по-видимому, была результатом этой функции, не является ложной. И я ожидал, что вместо этого она будет ложной. И поэтому мы пытались выполнить наши тесты множеством различных способов. Так уж получилось, что этот способ является одним из довольно популярных. Но теперь это говорит мне о том, что мне следует вернуться назад и попытаться исправить свою функцию из подчеркивания prime. Я могу вернуться в prime. Пай, скажи. Все в порядке. Я хотел бы выяснить, почему все пошло не так, как надо. И если ты внимательно посмотришь на это и, возможно, проведешь небольшое тестирование, то увидишь, что у меня небольшое отклонение на один ошибку. Что мне, вероятно, нужно проверить еще одно число, чем я на самом деле. Я так думаю потому, что при проверке того, является ли число 25 простым числом или нет, например, мне может понадобиться перейти к цифре 5 и включить ее, чтобы узнать, что 5 — это коэффициент, равный 25. Но до этого я поднимался до цифры 5, но не включал в нее цифру 5. Так что мне также нужно просто проверить еще одну цифру. А теперь, чтобы убедиться в том, что это правильно, я мог бы просто сам вручную протестировать эту функцию. Или я мог бы просто запустить эти тесты еще раз, запустив Python TV1 Py. И на этот раз все эти точки означают, что все эти тесты прошли успешно. Мы провели 6 тестов, и все прошло нормально. Никаких сбоев. Так что это может быть полезным способом для меня сразу же узнать, что все вроде бы работает нормально. Так что вывод отсюда таков: эти тесты определенно могут помочь вам, когда вы начнете вносить новые изменения в свою программу, особенно когда вы начнете оптимизировать функции. Ты мог бы сделать функцию более эффективной, но затем проведите свои тесты, чтобы убедиться, что, внося эти улучшения, вы ничего не нарушили. Ты никак не изменил своего поведения, то, как должна была вести себя программа, а теперь она ведет себя по-другому. Ты можешь с гораздо большей уверенностью убедиться в том, что это правда. Но, конечно же, это работает только в том случае, если ваши тесты хорошо охватывают все то, что вы хотели бы, чтобы эта функция выполняла. И вы должным образом рассмотрели все различные случаи. Речь идет о том, как должна вести себя эта функция, потому что только в том случае, если тесты будут всесторонними, они действительно будут полезны для вас, указывая на то, что внесенное вами изменение ничего не нарушит. И только тогда ты действительно сможешь почувствовать уверенность в самих этих переменах. Так что теперь давайте рассмотрим идею использования Unitas для написания тестов, которые проверяют работоспособность функции, и применим ее к чему-то вроде веб-приложения. Например, к веб-приложению, написанному на Django, Я хотел бы прямо сейчас воспользоваться им для того, чтобы иметь возможность протестировать и убедиться в том, что различные функции внутри нашего веб-приложения Django также работают должным образом. Так вот, что я собираюсь сделать. Это действительно взглянуть на программу авиакомпании, которую мы написали еще тогда, когда впервые заговорили о Django и впервые заговорили о хранении данных внутри баз данных. И я собираюсь открыться Models. Здесь вы видите, что я внес одно дополнение в наше определение полета. Вспомните, что было раньше, когда мы впервые представили идею определения модели внутри нашего приложения для полета внутри авиакомпании, мы придали этой модели 3 свойства. У него были отправная точка и пункт назначения, где и отправная точка и пункт назначения ссылались на объект аэропорта, где объект аэропорта был объектом, который мы определили отдельно. Но у рейса есть аэропорт отправления и аэропорт назначения. И вдобавок ко всему, у каждого рейса есть своя продолжительность, определенное количество минут, в течение которых он будет длиться. И я хотел бы иметь какой-нибудь способ проверки, чтобы убедиться, что рейс является действительным рейсом, что где-то нет какой-то ошибки в том, как данные были введены в базу данных. Я хотел бы просто в целом убедиться в том, что при наличии рейса я могу проверить, является ли он действительным. А что это значит для того, чтобы рейс был действительным? Ну что же, в целом, учитывая эти конкретные поля, я скажу, что для того, чтобы рейс был действительным, необходимо, чтобы он соответствовал действительности. Есть две вещи. Пункт отправления и пункт назначения должны быть разными. Это и есть условие номер один. Было бы бессмысленно заказывать рейс, отправление и пункт назначения которого находятся в одном и том же аэропорту. И еще одно условие номер два. Продолжительность полета должна быть больше 0 минут. Если когда-либо продолжительность будет равна 0 или отрицательной, это, вероятно, указывает мне на то, что произошла какая-то ошибка при вводе данных. Или возникла какая-то проблема с тем, как были настроены эти рейсы. Поэтому я хочу сделать так, чтобы продолжительность этого периода была больше 0. И в таком случае это два моих условия для того, чтобы полет был действительным. И я действительно написал здесь функцию под названием из подчеркивания valid подчеркивание flight, которая просто работает с этим классом полета. И просто проверяет данный рейс, чтобы убедиться, что он действительно действителен. И для этого нужно проверить наличие этих двух условий, которые я только что описал. Это делается для того, чтобы убедиться в том, что пункт отправления не совпадает с пунктом назначения. Это делается для того, чтобы убедиться, что продолжительность полета больше или равна 0. И, может быть, мне следует изменить это значение на большее, чтобы убедиться, что оно полностью положительное. Но в таком случае вот мое определение того, что значит для чего-то быть действительным рейсом. И вот что я хотел бы сейчас сделать, так это протестировать эти различные части моего приложения. У меня есть функции из подчеркивания valid подчеркивание flight внутри рейса, которую я, возможно, тоже хотел бы протестировать. Но у нас также есть все эти другие
свойства, которые я хотел бы проверить, эти взаимосвязи, указывающие на то, что у рейса есть пункт отправления и пункт назначения. У нас есть пассажиры, которые могут быть связаны с полетами. Так что между моими данными существует множество взаимосвязей, которые я хотел бы проверить и проверить, чтобы убедиться, что они работают именно так, как мы ожидали. Поэтому для этого всякий раз, когда мы создаем приложение на Django, например, приложение для этого рейса, нам также предоставляется следующее tests py файл. И мы еще не использовали tests py. Подайте заявление на что угодно. Но предполагается, что он предназначен для написания такого рода тестов, тестирование, которое проверяет, ведет ли наше приложение себя так, как мы хотим. Так что давай прямо сейчас пойдем вперед и откроемся tests py и посмотрим, что же окажется здесь внутри. Все, что мы можем сделать, это определить подкласс testCase, который ведет себя очень похоже на unitest и основан на той же идее. Я определю новый класс под названием flightTestCase, который просто определит все тесты, которые я хотел бы выполнить в приложении моего рейса. Так вот, об этом нужно знать следующее. Во-первых, мне, возможно, потребуется провести некоторую первоначальную настройку, чтобы убедиться в наличии некоторых данных, с которыми я действительно могу работать и тестировать. И вот что сделает Django, когда я начну проводить эти модульные тесты, так это создаст для меня совершенно отдельную базу данных только для целей тестирования. Чтобы у нас была одна база данных, которая в нем содержится вся информация, которая действительно относится к рейсам, которые действительно есть на моем веб-сервере. Но мы также могли бы просто протестировать некоторые эффективные рейсы и некоторые эффективные аэропорты, просто чтобы убедиться, что все работает правильно. А затем, как только мы будем уверены, что все работает, мы сможем развернуть наше веб-приложение, чтобы реальные пользователи могли начать использовать любые новые функции, которые мы добавили в веб-приложение, например. Так что внутри этой базы данных мне, возможно, потребуется провести некоторую первоначальную настройку. И я могу сделать это, определив функцию настройки внутри моего класса тестовых примеров. Это совершенно особая функция. И Django знает, что при выполнении этих тестов он должен сначала выполнить любой из необходимых нам шагов настройки. Так как же мы это делаем? Ну что же, то, что мы делаем, находится внутри установки, мы просто добавим некоторые образцы данных в тестовую базу данных. Опять же, это никак не повлияет на базу данных, которую пользователи действительно видят и с которой взаимодействуют. Это всего лишь наш тестовый вариант для целей тестирования. И мы начнем с того, что создадим несколько аэропортов, так что используйте файл airport, objects, create, а затем укажите, какими должны быть значения для этих полей. У нас просто будет аэропорт с кодом АА для города А и аэропорт с кодом ВВВ для города Б, просто фиктивные названия аэропортов. Это не настоящие аэропорты, а просто используемые в целях тестирования. И я сохраню эти объекты аэропорта внутри этих значений -А1 и А2. И под этим я собираюсь сделать следующее. Продолжайте и создайте несколько рейсов, которые я создаю с помощью Flight Objects. Создайте 3 разных рейса, один из которых идет от А1 до А2, продолжительностью 100 минут, один от А1 до А1 продолжительностью 200 минут, один от А1 до А2 продолжительностью -100 минут. Так что сейчас у меня есть целая куча таких полетов, которые я хотел бы протестировать, чтобы убедиться, что они работают каким-то заранее определенным или ожидаемым образом. И вот теперь, если я пролистаю страницу вниз, мы увидим, что у меня есть целая куча этих различных тестов. Вот один из тестов, который просто проверяет количество вылетов. Таким образом, в каждом аэропорту есть доступ к полю под названием «Вылеты», в котором в идеале должно быть указано, сколько рейсов вылетает из этого аэропорта. И я хотел бы убедиться, что счетчик вылетов работает именно так, как я ожидаю. Так что вот я иду дальше и узнаю аэропорт, код которого АА. А теперь, используя синтаксис, похожий на unitest, я хотел бы сказать self. Asort equal. Таким образом, asort true проверяет, является ли что-то истинным. Asort false проверяет, является ли что-то ложным. Asort equal проверяет, что два числа равны друг другу. И вот здесь я хотел бы проверить, что количество вылетов равно количеству вылетов. Если я возьму аэропорт А и подсчитаю, сколько рейсов вылетает из этого аэропорта, то это должно быть 3, так что просто проверьте, что это работает. А затем после этого, если этот тест пройдет успешно, я могу быть уверен, что в любом другом месте моей программы, если я сяду в аэропорту и позвоню в этот аэропорт. Количество вылетов. Я могу чувствовать себя вполне уверенно, что все будет работать именно так, как я ожидал. Я могу проделать то же самое с прибывающими, получить информацию об аэропорте и утверждать, что количество прибывающих будет равно цифре 1. Если, например, в аэропорт А1 прибывает только один рейс. Так вот это и есть проверка на прочность наших отношений. А теперь я также могу протестировать функцию из подчеркивания valid, подчеркивания flight, так что здесь я получаю два своих аэропорта, А1 и А2. Это тот самый аэропорт, код которого равен АА. Это тот самый аэропорт, код которого равен ВВВ. Я возьму билет на рейс, отправление которого равно А1, пункт назначения А2, продолжительность которого равна 100 часам. И позволь мне просто подтвердить, что этот рейс будет действительным,
потому что этот бой действителен. Пункт отправления отличается от пункта назначения. Его продолжительность составляет некоторое положительное количество минут. И поэтому я должен чувствовать себя вполне уверенно в том, что это будет действительный рейс, который я могу подтвердить, позвонив по телефону Self. Assured True. Я могу проделать то же самое при тестировании на недействительный рейс, потому что пункт назначения плохой. Я могу выбрать рейс аэропорта 1 и получить рейс отправления и пункт назначения которого являются одновременно один. А теперь позволь мне самому заявить, что этот рейс не должен быть действительным, потому что отправление и пункт назначения совпадают. А каким еще образом рейс может быть недействительным? Ну что же, рейс может быть недействительным из-за его продолжительности. Так что я мог бы сказать что-то вроде: поезжайте в аэропорты А1 и А2 и найдите мне рейс, отправление которого будет А1, пункт назначения А2, но продолжительность полета составит минус 100 минут. Это тоже был один из таких рейсов. И к тому же этот рейс не должен быть действительным. Так что я скажу сам. Утверждаю, что это неверный рейс, потому что когда я вызываю из подчеркивания valid подчеркивание flight на этом рейсе, он не должен быть действительным, потому что продолжительность делает его недействительным рейсом. Так вот, сейчас я определил целую кучу тестов. А ниже приведено еще несколько примеров, на которые мы тоже сейчас взглянем. Но я уже определил целую кучу этих полетов или целую кучу этих тестов. И теперь я хотел бы провести их сам. И способ, которым я могу проводить тесты в Django, заключается в следующем: менедж. Py командуй. Справляйся. У Py есть целая куча различных команд, которые мы можем запускать. Мы уже видели, как выполняется миграция и запуск сервера. Но одна из них также заключается в том, что если я перейду на Airline 0, я могу сказать, что Python Manage. PyTest, который просто позволит выполнить все мои тесты. И мы оказались правы. Похоже, что мы провели 10 тестов, но 2 из них провалились. Так что давай продолжим и посмотрим, почему эти 2 теста провалились. Ну что же, если читать это так, то мы получаем этот заголовок каждый раз, когда тест проваливается. И вот таким образом мы провалили функцию тест подчеркивание invalid подчеркивание flight подчеркивание destination. А также мы провалили функцию тест подчеркивание invalid подчеркивание flight подчеркивание duration. И строки документов могли бы помочь мне понять, что именно делают эти тесты. Но мне кажется, что истина вовсе не означает ложь. Я хотел бы утверждать, что этот полет не должен быть действительным, что он должен быть ложным. Но по какой-то причине эти рейсы кажутся действительными. Так что мне кажется, что-то не так с подчеркивание valid подчеркивание flight, когда он возвращает значение true, тогда как должен был бы возвращать значение false. И вот тогда мне становится ясно, с чего начать поиски. Я могу сказать, что все в порядке. Позволь мне зайти в раздел из подчеркивания valid подчеркивание flight и убедиться, что эта функция работает правильно. Так что я вернусь в models. Py. Я еще раз взгляну на из подчеркивания valid подчеркивание flight. Может быть, я еще раз обдумаю эту логику. Все в порядке. Я хотел проверить, что self. Origin — это не self. Destination. Я хотел проверить, что продолжительность больше или равна 0. Я мог бы изменить это значение на большее. Но я не думаю, что проблема в этом, потому что моя продолжительность жизни была отрицательной. Так что это уже должно было быть недействительным. Но еще одна вещь, которую я мог бы понять, глядя на это сейчас, заключается в том, что логические связки, которые я использовал, были неправильными. Я хочу проверить, что для того, чтобы это был действительный рейс, он должен удовлетворять обоим условиям. Пункт отправления и пункт назначения должны быть разными. А также продолжительность полета должна быть больше 0, например. И здесь я использовал или вместо и. Так что я могу просто изменить это значение. Все в порядке. И я надеюсь, что это все исправит. И чтобы убедиться в этом, я могу перезапустить Python Manage. PyTest. Продолжай и нажми кнопку возврата. Сейчас мы все проверим. Я провел 10 тестов. Все в порядке. И все в порядке. Похоже, что теперь я прошел все эти тесты. Я заметил, что здесь вверху создана тестовая база данных. Так вот, она просто создала тестовую базу данных для меня, чтобы выполнить всю эту тестовую работу. А затем в конце концов уничтожила эту тестовую базу данных. Так что ни в одном из моих тестов я не добавляю данные и не удаляю их. Это никак не повлияет на какие-либо реальные данные. Внутри моей базы данных для веб-приложения Django позаботится о том, чтобы сохранить все это отдельно для меня, сначала вызвав эту функцию настройки, чтобы убедиться, что в моей новой тестовой базе данных есть все необходимое. Так что все в порядке. Теперь у нас есть возможность с помощью Unitest протестировать различные функции внутри нашего веб-приложения. Мы впервые увидели, что можем протестировать такую функцию, как функция из подчеркивания prime, просто функцию на языке Python, которую мы написали. Но мы также можем протестировать такие вещи, как функции на нашей модели, например, проверить правильность полета. Я проверяю, можем ли мы сесть на самолет и получить доступ ко всем. Или взять аэропорт и получить доступ ко всем его прилетам и вылетам. Но я хотел бы сделать нечто большее, особенно для веб-приложения. Я хотел бы проверить, работают ли конкретные веб-страницы именно так, как я хочу. И поэтому для этого Django позволяет нам имитировать попытки отправлять запросы и получать ответы в веб-приложение. Так что давайте продолжим и рассмотрим некоторые из этих других тестов. Вот здесь у нас есть функция, которая называется TV подчеркивание индекс. И что собирается сделать тест подчеркивания индекс, так это просто протестировать мою страницу рейсов по умолчанию, чтобы убедиться, что она работает правильно. Итак, мы начнем с создания клиента, какого-нибудь клиента, который будет взаимодействовать в стиле запроса и ответа. А затем я позвоню клиенту и получу косую черту. Именно по этому маршруту я попаду на страницу с указателем всех рейсов. И я сохраняю эту информацию внутри переменной, называемой
называемый респонс. Какой бы ответ я ни получил в результате попытки получить доступ к этой странице, я хотел бы сохранить его внутри этой переменной, называемый респонс. А теперь я могу использовать несколько операторов assort внутри одного и того же теста, если захочу. Иногда тебе может потребоваться разделить их друг от друга. Но здесь я хочу проверить, работает ли индексная страница. А это значит всего лишь несколько вещей. Это означает, что код ответа status подчеркивание cone должен быть равен 200. Опять же 200, то есть все в порядке. Я хочу быть уверен, что какой бы ответ я ни получил в ответ, он будет равен 200. И если произошла какая-то ошибка, например 404, потому что страница не была найдена, или 500 из-за какой-то внутренней ошибки сервера, я хотел бы знать об этом. Так что позвольте мне сначала просто заявить, что код статуса должен быть равен 200. Но с другой стороны, Django также позволяет мне получить доступ к контексту для получения ответа. А каков же этот контекст? Ну что же, вспомните еще раз, что в Django, когда мы визуализировали шаблон, например, мы вызывали функцию returnRand, а затем предоставляли запрос и указывали, какую страницу мы собираемся визуализировать. Но мы могли бы также предоставить некоторый контекст, некоторый словарь Python, описывающий все значения, которые мы хотели бы передать в этот шаблон. И платформа тестирования Django предоставляет нам доступ к этому контексту, чтобы мы могли проверить, содержит ли он то, что мы ожидаем. И на странице с указателем всех моих рейсов я ожидал бы, что там будет список всех рейсов. Кроме того, мы создали 3 образца рейсов внутри этой тестовой базы данных. Так что я должен быть в состоянии утверждать, что эти две вещи равны между собой. Ответ. Контекстные полеты – это дает мне все, что было передано в качестве полетов в данном контексте. Количество точек должно быть равно 3, потому что я хочу быть уверен, что будет ровно 3 результата, которые вернутся, когда я посмотрю на контекст и получу доступ к тому, что находится внутри ключа этого рейса. Есть и другие тесты, которые я могу провести с таким же успехом. Так что в данном случае я пошел дальше и выбрал конкретный рейс, который в данном случае имел отправление А1 и пункт назначения А1, что означает, что это был недействительный рейс. Но мы все равно пойдем дальше и получим его, потому что он уже есть в базе данных. И теперь я могу получить идентификатор рейса с косой чертой, потому что на странице моего рейса я хотел бы иметь возможность перейти к полетам с косой чертой /1, чтобы попасть на рейс номер 1, и перейти к рейсам с косой чертой /2, чтобы попасть на рейс номер 2. Так что если я возьму какое-нибудь действительное удостоверение личности, какой-нибудь идентификатор реального рейса F, и перейду к идентификатору рейса с косой чертой, это должно сработать. У него должен быть код статуса 200. А тем временем, если я проверю неверную страницу рейса, вот команда Django, которая выдаст мне максимальное значение идентификатора. Этот идентификатор подчеркивание max дает мне максимально возможный идентификатор из всех рейсов, которые существуют в моей базе данных. Если я пойду дальше и попытаюсь получить косую черту рейсов. Косую черту max подчеркивание ID плюс 1-то есть число, которое на 1 больше любого из рейсов, которые уже были в моей базе данных. Ну, это не должно сработать. Там не должно быть страницы с описанием рейса, которого не существует. Так вот, я могу с уверенностью утверждать, что код статуса возвращаемого рейса равен 404, потому что я ожидал бы, что на этой странице будет возвращено значение 404. И, наконец, я также могу проверить различные контексты на предмет информации о странице пассажира. Так что в данном случае я добавил в базу данных несколько образцов пассажиров. Так что в рамках моего теста я также могу манипулировать базой данных, добавляя данные в базу данных и проверяя, чтобы убедиться, что при подсчете количества пассажиров на странице рейса это будет похоже на цифру 1, например. Таким образом, мы создадим целый ряд различных тестов, которые затем сможем написать для проверки различных частей нашего веб-приложения. Я хотел бы убедиться не только в том, что наша база данных работает так, как мы ожидаем, но и в том, как работают функции в наших моделях. С точки зрения взаимосвязи между этими моделями. Это похоже на взаимосвязь между рейсом и аэропортом, но мы также можем смоделировать запрос на получение, имитируя запрос на страницу. И проверяя, соответствует ли возвращаемый код статуса тому, что мы ожидали. Убедитесь, что содержимое страницы соответствует. Содержите правильное содержимое. Убедитесь, что контекст, который был передан в этот шаблон, также является правильным. А затем все это можно проверить, сказав что-то вроде Python manage. Проведите тест, а затем приступайте к его выполнению. И мы видим, что в этом случае все тесты прошли успешно, а это значит, что все вроде бы в порядке, по крайней мере на данный момент. Так что это опять же очень полезно, поскольку наши веб-программы начинают усложняться, поскольку у нас есть множество различных моделей, множество различных маршрутов. Возможность тестирования, чтобы убедиться, что если мы изменим что-то в одной части программы, это не нарушит работу в другой части. Это тоже может оказаться весьма полезным занятием. Но вот что нам до сих пор не удалось протестировать, так это любое взаимодействие, происходящее исключительно в браузере. Но мне удалось протестировать многое из того, что происходит на стороне сервера. И помните, что суть Django заключается в написании этого веб-сервера приложения на Python, которое действует как веб-сервер, который прослушивает запросы, поступающие от пользователей,
обрабатывает их с использованием этих различных представлений и моделей, а затем предоставляет какой-то ответ. И мы можем проверить содержание этого ответа, например, соответствует ли код статуса тому, чего мы от него ожидали, соответствует ли контекст тому, чего мы от него ожидали. Но бывают моменты, когда мы действительно хотели бы имитировать, как пользователь нажимает на кнопки, пробует что-то на странице и убеждается, что эта страница ведет себя так, как нам хотелось бы, так, как нам бы хотелось. Даже если мы не используем Django и даже если мы просто имеем дело с внешним интерфейсом. Так что давай создадим пример веб-страницы на JavaScript, которую мы могли бы протестировать прямо сейчас, используя такого рода идеи. Возможность автоматизировать процесс тестирования различных частей нашего приложения, чтобы убедиться, что они действительно работают правильно. Вот что я сейчас собираюсь сделать, так это заглянуть в справочник авиакомпаний. И я собираюсь создать новый файл, который назову counta HTML. И вспомните, что ранее мы создали приложение счетчик, используя только JavaScript, где приложение счетчик позволяло мне нажать кнопку, например, кнопку увеличения или подсчета, которая просто увеличивала число. Цифра менялась от 0 до 1, от 2 до 3, от 4 до 4 и так далее. Я собираюсь проделать то же самое и здесь. Тем не менее, мы добавим немного больше сложности и дадим себе как кнопку увеличения, чтобы добавить число, так и кнопку уменьшения, чтобы уменьшить число на 1. Так что я продолжаю и начинаю с нашего обычного HTML документа doctype и нашего HTML тега. Я дам этой странице название счетчик. А теперь внутри основного текста этой страницы я начну с большого заголовка, в котором просто написано 0. А затем под ним я создам две кнопки. У меня будет одна кнопка, которая будет символом плюса, и одна кнопка, которая будет символом минуса. Так что теперь у меня пока нет JavaScript. На самом деле это не сработает. Но я могу пойти дальше и открыть counta HTML. И я вижу, что теперь у меня есть 0, а также кнопка плюс и кнопка минус, хотя на самом деле эти кнопки плюс и минус прямо сейчас ничего не делают. Так что давай продолжим и заставим их что-нибудь сделать. Давай присвоим этой кнопке идентификатор увеличения, чтобы я мог ссылаться на нее позже, и еще раз присвоим этой кнопке идентификатор уменьшения, чтобы я мог ссылаться на нее внутри своего JavaScript. А теперь в разделе «Заголовок моей веб-страницы» я добавляю TextScript, в котором я хочу запустить какой-нибудь JavaScript после завершения загрузки страницы. И для этого, как ты помнишь, я могу сказать document at event listen чтобы сказать: продолжайте и запустите эту функцию, как только DOM будет загружен, как только все содержимое этой страницы загрузится так, как я ожидал. И что же мне теперь делать? Ну что же, сначала мне нужна переменная, что-то вроде того, чтобы счетчик был равен 0. А затем я могу сказать: все в порядке, document query select увеличится. Достань мне элемент, идентификатор которого равен увеличению. Вот эта кнопка с плюсом. И когда ты нажмешь на нее, давай добавим обработчик событий в виде функции обратного вызова, которая будет вызываться при нажатии на кнопку увеличения. А чем бы мне хотелось заняться в будущем? Ну что же, я бы хотел увеличить количество счетчиков. Продолжай и скажи счетчик плюс. А затем я собираюсь обновить этот h1, который в настоящее время содержит 0. Document query select h1. Таким образом, я получу элемент h1. Я продолжу и обновлю его inner HTML, а затем продолжайте и установите это значение на любое значение счетчика, какое бы оно ни было. А затем я проделаю то же самое с кнопкой уменьшения. Селектор запросов document query select достань мне элемент, идентификатор которого равен уменьшению, это та кнопка, которая будет кнопкой минус. И когда на тебя нажмут, продолжай и запускай эту функцию обратного вызова, которая сделает то же самое, за исключением того, что сначала мы сделаем счетчик. Уменьшим значение счетчика на 1, а затем достанем мне элемент h1, установив его внутренний HTML равным счетчику. Я думаю, что это должно сработать. И я мог бы убедиться в этом, открыв counta HTML. Я сейчас обновлю эту страницу. А еще я могу протестировать эти кнопки. Протестируй кнопку плюс. Все в порядке. Похоже, это работает, увеличивает значение на 1. Я могу протестировать кнопку минус и убедиться, что это уменьшит значение на 1. Похоже, все это работает просто отлично. Но, конечно же, для этого мне придется взаимодействовать с этой страницей. Я должен открыть эту страницу сам. Я должен нажать на эти кнопки. И это совсем не тот тип вещей, которые я имитирую, например, запрос на получение или отправку сообщения. Нет ни одного сервера, на который я отправлял бы запрос и получал бы ответ 1, 2, 3, 4. Все это происходит в браузере. И поэтому я хотел бы иметь возможность провести своего рода тестирование браузера. Для этого существует целый ряд различных фреймворков. Одним из самых популярных является Selenium. И что это позволит мне сделать, так это определить тестовый файл, который с помощью Unitest или аналогичной библиотеки может эффективно имитировать веб-браузер. Может имитировать веб-браузер и имитировать взаимодействие пользователя. В этом веб-браузере используется нечто, что мы называем веб-драйвер, что позволит мне с помощью кода контролировать, что именно делает браузер и как пользователь взаимодействует с этой программой.
Так как же все это будет работать? Ну что же, я пойду дальше и просто в качестве теста открою интерпретатор Python. А также позволь мне импортировать данные из тестов import star. И это даст мне доступ к нескольким различным вещам. Но первое, на что ты обратишь внимание, это то, что я использую этот веб-драйвер, он предоставит мне веб-браузер. А вот здесь я использую браузер Chrome. Но ты мог бы воспользоваться и другим браузером. Но обратите внимание вот на что. Chrome сообщает мне, что Chrome управляется автоматизированным тестовым программным обеспечением. Что Chrome может позволить мне, используя автоматизированное тестовое программное обеспечение, используя код Python, контролировать то, что делает веб-браузер. И вот что я могу сделать здесь. Первое, что мне нужно сделать, это попросить браузер Chrome открыть мою веб-страницу. И оказалось, что для этого мне нужно получить URI этой страницы или единый идентификатор ресурса, просто некоторую строку, которая идентифицирует эту страницу. И я определил функцию под названием файл подчеркивание URI, которая возвращает мне URI конкретного файла в этом каталоге. Так что я собираюсь сказать, что хочу открыть каунта HTML. И мне нужно узнать, что это URI. Но теперь я могу сказать следующее: драйвер get URI, то есть скажите этому веб-драйверу, этому Python, части программы Python, управляющей веб-браузером, что я хотел бы получить эту веб-страницу так, как если бы пользователь зашел на веб-страницу и нажал кнопку Return после водовод и все. Вот я и говорю водителю: садись, URI. Я иду вперед и нажимаю на эту кнопку. И вот тут с правой стороны ты заметишь, что Chrome загрузил эту страницу. Я эффективно управляю этим окном веб-браузера с помощью своей программы на Python. Я сказал драйвер get URI, что означает идите вперед и откройте каунта HTML страница. А затем внутри этого тестового окна Chrome открыл эту функцию. И теперь внутри моей программы на Python, используя этот веб-драйвер, у меня есть возможность видеть то же самое, что и пользователь, когда он открывает страницу. Так что же видит пользователь, когда он открывает страницу? Ну что же, они видят, например, заголовок страницы. Так что я мог бы сказать драйвер заголовок и увидеть, что все в порядке, заголовок этой страницы счетчик. Именно так оно и было на самом деле, название страницы. Но я мог бы проверить это внутри своей программы на Python, проверив этот драйвер. Title, взяв мой веб-драйвер, получив заголовок текущей страницы, на которую он смотрит, убедившись, что это счетчик. И точно так же, если бы я посмотрел на файл драйвер, page подчеркивание source и нажал кнопку return, то увидел бы там в строковом формате, так что это немного запутано, содержимое HTML, содержимое этой страницы. И еще ты заметишь такие вещи, как DOM-контент loaded. Вот мои обработчики Anclick. Вот мой H1, на котором написано 0. Это очень запутано, потому что оно представлено в виде строки Python. А эти буквы N с обратной косой чертой обозначают новые строки, в которых есть разрыв строки. Но вот и все содержание книги. И это действительно все, что получает браузер. Браузер воспринимает эту информацию и просто знает, как представить ее в каком-нибудь приятном, более графическом представлении, на которое пользователю будет легче смотреть и, следовательно, понимать. Но это по сути все, что на самом деле получает мой веб-браузер при попытке загрузить веб-страницу. Так что же мне теперь делать дальше? Ну что же, я хотел бы смоделировать поведение пользователя на этой странице, чтобы я мог перейти на страницу и увидеть заголовок. Но я хочу смоделировать это так, например, нажав на кнопку плюс. Так что для того, чтобы это сделать, первое, что мне нужно сделать, это действительно нажать на кнопку плюс. И для этого я мог бы сказать что-то вроде драйвер find подчеркивание element подчеркивание by подчеркивание ID. Существует несколько способов, с помощью которых я мог бы попытаться найти HTML элемент. Но я хотел бы найти HTML элемент по его идентификатору. И я знаю, что кнопка плюс, кнопка увеличения имеет идентификатор увеличения, например. И поэтому, если я найду элемент по идентификатору, позвольте мне найти элемент, идентификатор которого равен увеличению. И все в порядке. Похоже, что я получил какой-то объект веб-элемента обратно из своего веб-драйвера. И я продолжу и сохраню его внутри переменной под названием увеличение. Так что теперь у меня есть переменная под названием увеличение, которая представляет собой кнопку увеличить, найденную моим веб-драйвером на веб-странице. По сути, это то же самое, что и вы, человек, просматривающий страницу в поисках кнопки увеличить. Веб-драйвер делает то же самое, за исключением того, что вместо поиска кнопки на основе того, как она выглядит, он ищет кнопку на основе ее идентификатора. И вот опять же еще одна причина, по которой полезно указывать идентификаторы ваших HTML-элементов. На случай, если вам когда-нибудь понадобится найти этот элемент, очень полезно иметь возможность ссылаться на него по его имени. Но теперь, когда у меня есть кнопка, я могу имитировать взаимодействие пользователя с помощью этой кнопки. Я могу сказать что-то вроде увеличить. Нажмите, чтобы сказать, что я хотел бы нажать кнопку увеличить и смоделировать, как пользователь нажимает на эту кнопку, чтобы увидеть, что именно пользователь получит обратно, когда нажмет на эту кнопку. Так что увеличивай масштаб. Щелкой я нажимаю кнопку возврата. И ты заметишь, что это число увеличивается с 0 до 1. Это выглядит так, как если бы я, пользователь, действительно нажал
нажал на кнопку плюс, за исключением того, что все, что я сделал, это сказал увеличить. Нажмите, чтобы сказать, продолжайте нажимать кнопку увеличить и позвольте браузеру делать то, что он обычно делает в ответ. А вот что он должен был бы сделать в ответ, так это получить обработчик событий JavaScript, обработчик AnClick и запустить функцию обратного вызова, которая увеличивает значение счетчика и обновляет значение h1. Так что я могу сказать увеличить. Нажмите кнопку, чтобы имитировать увеличение значения этой переменной. Но это всего лишь вызов функции, а это значит, что я могу включить его в любые другие конструкции Python, которые я хочу. Что если я захочу повторить что-то примерно 25 раз, например, и нажать кнопку 25 раз? Я могу сказать, что я в диапазоне 25, продолжайте и нажмите кнопку увеличения. А теперь очень быстро, 25 раз, нажмите на кнопку увеличения. И я увижу результат всего этого взаимодействия. Так что я могу имитировать взаимодействие с пользователем, просто используя интерпретатор Python. Точно так же, если бы вместо увеличения я захотел уменьшить его, то поступил бы точно так же. Я хочу сказать, что уменьшение равно значению драйвер. Find, подчеркивание, element, подчеркивание, by, подчеркивание, ID. Позволь мне получить элемент уменьшения, идентификатор которого равен уменьшению. А теперь скажи уменьшить. Нажмите кнопку. И это будет имитировать, как я нажимаю кнопку уменьшения. Нажмите на нее еще раз. И чем больше я буду нажимать на нее, тем больше она будет уменьшаться на 1. А если я захочу уменьшить ее полностью до 0, то я просто сделаю это 20 раз. Так как я нахожусь в диапазоне 20, продолжайте уменьшать ее. Нажмите кнопку. А теперь давайте продолжим и уменьшим количество отсчетов до 0, имитируя, как пользователь нажимает на кнопку 20 раз. И вот что ты заметишь, так это то, что все произошло на удивление быстро. Как будто я могу имитировать 100 нажатий кнопки увеличения, сказав для тех, кто находится в диапазоне 100, увеличьте. Нажмите. И очень быстро ты увидишь, что это число увеличится в 100 раз и увеличится до 100 быстрее, чем человек мог бы нажимать на эту кнопку плюс снова и снова. Таким образом, эти тесты не только могут быть автоматизированы, но и могут быть выполнены намного быстрее, чем когда-либо мог бы сделать любой человек, чтобы проверить такое поведение. Так как же тогда мы можем включить эту идею в реальные тесты, которые мы пишем? В структуру модульного тестирования, которая позволяет мне определять все эти различные функции, которые тестируют различные части поведения моего веб-приложения. Ну что же, для этого давай продолжим и еще раз взглянем на tests. Py. Внутри меня tests. Py здесь опять же есть функция файл подчеркивание URI, где эта функция имеет единственную цель – взять файл и получить его URI. И нам нужен URI, чтобы иметь возможность его открыть. А затем мы приступим к разработке веб-драйвера Chrome, который позволит нам запускать и имитировать взаимодействие с браузером Chrome. А для того, чтобы получить веб-драйвер Chrome, вам действительно нужно приобрести Chrome драйвер отдельно. Он отделен от самого Google Chrome, но Google действительно делает его доступным. И другие веб-браузеры также предоставляют аналогичные веб-драйверы, если вы хотите проверить, как все будет работать в других браузерах. Потому что разные браузеры могут вести себя по-разному. И было бы полезно иметь возможность протестировать, чтобы убедиться, что все работает не только в Google Chrome, но и в других браузерах, с которыми, как вы можете ожидать, будут работать пользователи. Вот тогда я определил класс, который опять же наследуется от Unitest. Тест-кейс, который будет определять все тесты, которые я хотел бы запустить на этой веб-странице. Что здесь у меня есть функция под названием тест подчеркивание title, которая сначала получит каунта HTML. Сейчас откроется вот эта страница. А затем просто подтвердите качество, давайте убедимся, что название страницы действительно соответствует названию счетчика. Именно этого я и ожидал бы от вас. Так что я могу написать тест, чтобы проверить его и в этом случае. Вот здесь я тестирую кнопку увеличения, находя элемент, идентификатор которого равен увеличению. И нажимая на эту кнопку, чтобы имитировать пользователя, нажимающего кнопку плюс, чтобы увеличить значение счетчика. И потом, что же я хочу проверить? Ну, я хочу проверить, что когда вы находите элемент по имени тега h1, и поэтому find подчеркивание element подчеркивание by подчеркивание tg подчеркивание name. Аналогично find подчеркивание element подчеркивание by подчеркивание ID, за исключением того, что вместо поиска чего-либо по его идентификатору, он будет смотреть, что это за тег. И есть только один элемент, который входит в состав h1. И вот что я хочу сказать, давай достань мне элемент h1 и получи доступ к его текстовому свойству, то есть независимо от того, что содержится внутри этих двух тегов h1. Я ожидаю, что это будет число 1. И я бы утверждал, что это значение равно 1. И точно так же я могу проделать то же самое с кнопкой уменьшения, найти элемент, идентификатор которого равен уменьшению, нажать на эту кнопку, а затем установить значение равно. Найдите мне элемент h1 и убедитесь, что его содержимое равно отрицательному числу 1, например. И в этом заключительном тесте просто проверь все несколько раз. 3 раза я собираюсь нажать кнопку увеличения и убедиться, что после того, как я нажму кнопку увеличения 3 раза. Когда я проверю h1, проверю, что находится внутри его текста, ответ на самом деле должен быть 3. Так что теперь я должен быть в состоянии протестировать этот код, запустив Python tests. Py. А вот для чего это нужно, так это для того, чтобы открыть веб-браузер. И то, что ты сейчас увидишь, очень быстро промелькнуло у меня на экране.
это все те тесты. Мы проверили увеличение показателя на 1 балл. Мы проверили снижение показателя на 1 балл. А затем мы проверили увеличение показателя в 3 раза после того, как убедились в правильности названия. А затем мы можем увидеть вот такой результат. За это время мы провели 4 теста, и все оказалось в порядке. Ни один из тестов не провалился. Но если бы один из тестов провалился, то мы увидели бы совсем другой результат. Так что давайте представим себе, к примеру, что у меня была ошибка в моей функции уменьшения, например, когда функция уменьшения на самом деле не работала. А как бы выглядела эта ошибка? Может быть, я забыл сказать счетчик минус-минус. Или, может быть, что более вероятно, могло произойти вот что. Я уже написал функцию увеличения, и я решил очень быстро добавить функцию уменьшения. И я подумал, что я просто как скопировать, вставить, как скопировать обработчик события увеличения. Обработчик события уменьшения — это по сути то же самое, за исключением того, что вместо этого мне нужно запросить уменьшение. И может быть, я просто сделал это и забыл изменить плюс-плюс на минус-минус. Ошибка, которая может произойти, если вы не будете слишком осторожны при копировании и вставке кода из одного места в другое. Теперь, когда я провожу эти тесты, Python Tests, сейчас мы увидим результаты моделирования. В процессе моделирования будет смоделирована целая куча людей. И когда я возвращаюсь назад и проверяю результаты своих тестов, чтобы посмотреть, что на самом деле произошло, я вижу, что у нас действительно есть ошибка в утверждении. Ошибка в утверждении была вызвана функцией уменьшения количества тестов. И это произошло, когда я попытался утверждать, что то, что находилось внутри элемента h1, было отрицательным 1, потому что 1 не равно отрицательному 1. Так вот в чем и заключается значение ошибки этого утверждения. И это очень полезно, это дает преимущество по сравнению с простым утверждением. Утверждение просто говорит вам о том, что в утверждении допущена ошибка. Но здесь, в Unitest, мы действительно можем увидеть, утверждаю ли я, что две вещи равны, это говорит мне о том, что представляют собой обе эти вещи. Это говорит мне о фактическом выводе текста h1. Цифра равнялась 1. Но я ожидал, что результат будет отрицательным 1. Так что это точно говорит мне о том, в чем заключается расхождение. Я знаю, что по какой-то причине результат оказался равным 1, а не отрицательному 1. И это может стать для меня ключом к разгадке, подсказкой относительно того, как я могу попытаться решить эту проблему. И я могу решить эту проблему, зайдя в свой обработчик событий уменьшения, увидев, что все в порядке, это увеличивало счетчик, а не уменьшало его. Замени плюс-плюс на минус-минус, а теперь повтори мои тесты и посмотри все результаты тестов, смоделированные внутри моего драйвера Chrome. Всего мы провели 4 теста, и на этот раз все прошло нормально. Так что на этот раз все мои тесты, похоже, прошли успешно. Итак, вот некоторые возможности для тестирования нашего кода, особенно с использованием Unitest. Этой библиотеки, которую мы можем использовать в Python для того, чтобы делать различные типы утверждений о том, что мы хотели бы считать истинным или ложным в нашем коде. А еще Unitest содержит целый ряд полезных методов для того, чтобы иметь возможность выполнять такого рода утверждения. Некоторые из них приведены здесь. Так что мы можем сказать примерно следующее. Я хотел бы утверждать, что две вещи равны друг другу, в чем мы уже убедились. У этого утверждения есть аналог, утверждение, не соответствующее тому, чтобы убедиться в том, что эти две вещи не равны друг другу. В том, что утверждение истинно и ложно, мы тоже убедились. Однако есть и другие варианты, такие как утверждение или отсутствие утверждения, если я хотел бы утверждать, например, что какой-то элемент находится в каком-то списке, например, или что какого-то элемента нет в каком-то списке. Существуют и другие методы подтверждения, которые мы можем использовать для того, чтобы убедиться в том, что та или иная часть нашей программы или нашего веб-приложения действительно ведет себя так, как нам хотелось бы. И мы можем интегрировать подобную идею в целый ряд различных видов тестирования. Мы видели, как интегрировали его в сам Django, используя Django в качестве модульного тестирования, чтобы убедиться, что наша база данных работает так, как мы ожидали, и что наши представления работают так, как мы ожидали и предоставили. Правильный контекст возвращается пользователю после того, как он отправит запрос в наше веб-приложение. А также существуют приложения модульного тестирования, независимо от того, используется ли фреймворк или нет, для тестирования на основе браузера. Когда я хочу протестировать внутри веб-браузера пользователя, действительно ли это работает, когда пользователь нажимает на эту кнопку, чтобы JavaScript вел себя так, как я ожидал. И мне не нужно специально использовать JavaScript для проведения этих тестов. Я писал эти тесты с использованием Python, используя Unitest, не для того, чтобы иметь возможность сказать. Нажмите на кнопку с этим идентификатором и убедитесь, что результат, который мы получаем, соответствует нашим ожиданиям. Так вот, это было настоящее испытание. А теперь мы продолжим и рассмотрим CI/CD, непрерывную интеграцию и непрерывную доставку, которые относятся к двум лучшим практикам в мире разработки программного обеспечения, связанным с тем, как именно пишется код, особенно группами или командами людей, как все это работает вместе и как этот код в конечном итоге доставляется и развертывается пользователям, которые используют эти приложения. Итак, CI, который относится к непрерывной интеграции.
включает в себя частые слияния с основной ветвью какого-либо репозитория, например, репозитория JIT, а затем автоматическое выполнение модульных тестов при отправке этого кода. Так что же это вообще значит? Ну что же в прошлом вы могли бы представить себе? Что если несколько человек одновременно работают над каким-то проектом, и каждый из них работает над разными функциями или разными частями этого проекта? То это будет означать следующее. Затем, после того, как все закончат работу над этими функциями, и мы будем готовы выпустить какую-нибудь новую версию веб-приложения или какую-нибудь новую версию программного продукта. Ну что же, тогда каждому придется взять все эти различные функции и объединить их все вместе в конце и выяснить, как это сделать. А затем попытаться донести эту программу до пользователей. И это, как правило, приводит к возникновению проблем, особенно если люди одновременно работают над различными масштабными изменениями. Возможно, не все они совместимы друг с другом. Между различными изменениями, которые были внесены, могут возникнуть конфликты. Так что ждать, пока все закончат работать над какой-либо функцией, чтобы объединить их все вместе и затем реализовать, не обязательно является лучшей практикой. Именно поэтому все больше и больше команд начинают свою работу. Для внедрения системы непрерывной интеграции необходимо, чтобы где-то в интернете существовало одно хранилище, в котором хранится официальная версия кода. Каждый человек работает над своей собственной версией кода, может быть, например, над своей собственной веткой. Но очень часто все эти изменения объединяются обратно в одну и ту же ветку, чтобы убедиться, что эти постепенные изменения могут происходить таким образом, чтобы было менее вероятно, что есть два действительно расходящихся пути, по которым программа. Она пошла ко дну, и в результате объединить эти два пути обратно воедино становится гораздо труднее. В дополнение к частому слиянию с собственной основной ветвью, еще одной ключевой идеей непрерывной интеграции является идея автоматизированного модульного тестирования, где модульное тестирование опять же отсылает к идее о том, что в нашей программе мы проведите большую серию тестов, которые проверяют каждую маленькую часть нашей программы, чтобы убедиться в том, что веб-приложение ведет себя именно так, как должно. А модульные тесты обычно относятся к тестированию конкретных небольших компонентов нашей программы, чтобы убедиться, что каждый компонент работает должным образом. Существуют также более масштабные тесты, такие как интеграционные тесты, которые гарантируют, что весь путь от запроса пользователя до ответа, что все в определенном конвейере работает должным образом. Но ведь существуют самые разные виды тестирования. И самое главное убедиться в том, что в любой момент, когда какое-то новое изменение будет объединено в основную ветвь, или кто-то захочет объединить свои изменения в основную ветвь, эти тесты будут выполняться для того, чтобы убедиться, что никто и никогда этого не сделает. Внося изменения в одну часть программы, вы нарушаете какую-то другую часть программы. При достаточно большой кодовой базе ни один человек не сможет точно знать, как повлияет одно конкретное изменение на все остальные части программы. Могут возникнуть непредвиденные последствия, о которых один программист может знать, а может и не знать. Таким образом, преимущество модульного тестирования, предполагающего, что оно является всеобъемлющим и охватывает все эти различные компоненты программы, заключается в том, что в любой момент, когда кто-то вносит изменения и пытается объединить эти изменения в основную ветвь, в соответствии с практикой непрерывной интеграции, если программа не пройдет проверку, мы сразу же узнаем об этом. И в результате этот программист может вернуться назад и попытаться исправить это, а не ждать, пока все будет сделано, объединить все вместе, а затем запустить тесты, понять, что что-то не работает, а затем быть неуверенным, с чего начать. Мы не знаем, в чем заключается ошибка и какое изменение привело к ее появлению. Если все будет объединено более поэтапно, то эти ошибки будет легче обнаружить при условии хорошего охвата тестов, чтобы убедиться в том, что мы учитываем эти различные возможности. Таким образом, непрерывная интеграция относится именно к этой идее, часто и постепенно обновлять основную ветвь и следить за тем, чтобы тесты действительно проходили успешно. И это тесно связано с аналогичной идеей непрерывной доставки, которая касается процесса фактического выпуска программного обеспечения пользователям, фактического развертывания веб-приложения. И еще есть пара моделей, о которых вы могли бы подумать в связи с тем, как происходит развертывание той или иной программы или веб-приложения. Вы можете себе представить, что цикл выпуска может быть довольно длительным, и люди тратят месяцы на работу над различными функциями в какой-нибудь команде разработчиков программного обеспечения. И после того, как они будут довольны всеми новыми изменениями, они выпустят какую-нибудь новую версию веб-приложения. Но особенно в случае с веб-приложениями, которые постоянно меняются, у которых много пользователей, которые развиваются очень быстро, одна вещь, которая довольно популярна, это понятие непрерывной доставки, которое относится к более коротким графикам выпуска. Вместо того, чтобы сразу же выпускать что-то в конце какого-то длительного цикла, ты можешь в течение более коротких циклов выпускать релизы каждый день, каждую неделю или около того, чтобы сказать, что давай просто продолжим и будем постепенно вносить эти изменения. Какие бы новые изменения ни произошли в основной ветке, давайте продолжим и выпустим их, а не будем ждать гораздо дольше, чтобы выполнить эти выпуски. И это опять же дает определенные преимущества. Преимущество в том, что вы можете просто постепенно вносить изменения, например, если что-то пойдет не так. Вы сразу же узнаете, что пошло не так, в отличие от за то, чтобы внести сразу много изменений, когда если что-то пойдет не так, то не обязательно будет ясно, что именно пошло не так. К тому же это позволяет гораздо быстрее донести до пользователей новые функции. Поэтому, особенно на конкурентном рынке, где множество различных веб-приложений конкурируют друг с другом, возможность очень быстро использовать новую функцию и выпустить ее может оказаться весьма полезной. Таким образом,
образом, непрерывная доставка — это все, что связано с идеей коротких циклов выпуска продукции. Вместо того, чтобы долго ждать выхода новой версии, выпускайте версии постепенно, по мере появления новых функций. Это тесно связано с идеей непрерывного развертывания, которую иногда также воплощает компакт-диск. Непрерывное развертывание схоже по духу с непрерывной доставкой продукции. Но развертывание происходит автоматически. Так что вместо того, чтобы человеку нужно было сказать «все в порядке», мы внесли пару изменений. Давай продолжим и внедрим эти изменения в жизнь. При непрерывном развертывании в любое время, когда вносятся эти изменения, конвейер развертывания приложения для пользователей также будет автоматически выполняться, просто удалив одну вещь для людей. Нам нужно подумать о том, чтобы эти развертывания происходили еще быстрее. Так что в таком случае возникает вопрос: какие инструменты могут позволить нам немного упростить непрерывную интеграцию и непрерывную доставку? Какие методы мы можем использовать для этого? Кроме того, существует целый ряд различных инструментов непрерывной интеграции. Но один из них, созданный компанией GitHub совсем недавно, известен как GitHub Actions. И то, что позволяет нам делать GitHub Actions, это создавать такие рабочие процессы, в которых мы можем сказать, что в любое время, например, когда кто-то нажимает на репозиторий Git, я хотел бы выполнить определенные шаги. Определенные шаги, которые могут быть проверены, чтобы убедиться, что код хорошо стилизован. Если у компании есть какое-то руководство по стилю, которого, как она ожидает, будут придерживаться все ее программисты при работе над конкретным продуктом, у вас может быть такое действие на GitHub, чтобы в любое время кто-то нажимал на репозиторий. У тебя есть действие, которое автоматически сверяет этот код с руководством по стилю, чтобы убедиться, что он хорошо оформлен, хорошо прокомментирован, задокументирован и так далее. У вас также может быть, например, действие на GitHub, которое проверяет наш код, чтобы убедиться, что в любое время, когда кто-либо загружает код в репозиторий GitHub, мы автоматически запускаем любые тесты, которые мы хотели бы запустить на этой конкретной кодовой базе. И действия на GitHub могут позволить нам сделать то же самое, определив для этого некоторый рабочий процесс. И вот на что мы сейчас взглянем, используя действие GitHub для автоматизации процесса выполнения тестов, чтобы человек, хотя это было бы хорошо для программиста, когда они закончили писать свой код, чтобы протестировать его и убедиться, что он работает. Мы можем обеспечить это, убедившись, что каждый раз, когда кто-либо нажимает на репозиторий GitHub, мы автоматически выполняем какое-либо действие GitHub, которое позаботится о процессе выполнения тестов в этой программе. И мы сразу же узнаем об этом по электронной почте, которую GitHub может отправить вам с сообщением о том, что этот конкретный тест провалился. И вы будете знать об этом каждый раз, когда будете заходить в этот репозиторий. Так как же структурируются эти рабочие процессы? Каков же их синтаксис? Ну, они используют особый тип синтаксиса, известный как YAML, который представляет собой некоторый язык конфигурации, который может быть использован для описания, часто описываемый для настройки различных инструментов и программного обеспечения. Так уж случилось, что им пользуются пользователи GitHub Actions. Его используют и в других технологиях. А YAML — это формат файла, который структурирует свои данные примерно так в терминах пар ключ значения, почти так же, как объект Jan или словарь Python, где за именем ключа следует имя ключа, за двоеточием следует его значение, название ключа, за которым следует двоеточие, а затем значение. И это значение вовсе не обязательно должно состоять только из одного значения. Это может быть последовательность значений, например, список значений. И они генерируются таким образом, что через дефис обозначается список, пункт 1, пункт 2, пункт 3. И в дополнение к тому, что у вас есть только отдельные значения и списки элементов, эти идеи, эти списки, эти последовательности, эти значения могут быть вложены друг в друга. Так что у вас может быть один ключ, который ведет к другому набору ключей. Они связаны со значениями, что приводит к появлению других наборов ключей, связанных также и со значениями. Во многом таким же образом объект Jan, как и представление ключей и значений, также может содержать вложенные объекты Jan внутри объекта Jan. Точно так же мы можем использовать вложенные пары ключ-значения в качестве значения для конкретного ключа. Так что давайте рассмотрим пример того, как это на самом деле выглядит в контексте создания некоторого рабочего процесса на GitHub, в котором будут выполняться некоторые действия get-GitHub. Так как же это будет выглядеть на самом деле? Давай вернемся в раздел Erliney 0, где я определил внутри каталога GitHub каталог под названием Workflows, внутри которого у меня есть файл CI. YAML — это может быть любое имя. YAML или YAML — это обычные расширения файлов для файлов YAML. А вот здесь я открою файл CI. YAML. А вот здесь приведена конфигурация того, как должен вести себя этот рабочий процесс. Я даю этому рабочему процессу название. Это называется тестированием, потому что я хочу, чтобы этот рабочий процесс выполнялся для тестирования приложения моей авиакомпании. Затем я указываю клавишу VKL, означающую, когда должен быть запущен этот рабочий процесс. И вот здесь я сказал VKL, имея в виду, что в любое время, когда кто-то выкладывает свой код на GitHub, мы хотели бы запустить этот рабочий процесс. Каждый рабочий процесс состоит из нескольких заданий. Итак, в чем же заключаются эти задания? Какие задачи должны выполняться в любое время, когда я пытаюсь загрузить их в это хранилище? Ну что же, я определил задание под названием тест_project. И именно это название я выбрал для себя сам. Ты можешь выбрать любое название для работы, которое тебе понравится. А теперь мне нужно уточнить две вещи относительно того, что происходит на работе. Мне нужно уточнить одну вещь,
на какой машине она будет работать. На сайте GitHub есть свои собственные виртуальные машины, иначе называемые виртуальными машинами, и я хотел бы выполнить это задание на одной из этих виртуальных машин. Кроме того, существуют виртуальные машины для различных операционных систем. Я просто хочу сказать, что давайте запустим последнюю версию Ubuntu, которая является более поздней версией Linux, на которой я хотел бы провести этот тест. А затем, приступая к выполнению задания, я указываю, какие шаги должны быть выполнены, и теперь я могу указать, какие действия должны произойти. Когда кто-то попытается протестировать проект, когда я попытаюсь выполнить это задание. А вот здесь я использую конкретное действие на GitHub. А вот это действие на GitHub, написанное компанией GitHub, называется действие оформления заказа. И вот что я собираюсь сделать. Проверить мой код в репозитории Git и позволить мне запускать программы, которые работают с этим кодом. А также ты можешь написать свои собственные действия на GitHub, если захочешь. Но здесь все, что нам действительно нужно сделать, это пойти дальше и ознакомиться с кодом, например, посмотрев на то, что находится в ветке, на которую я только что нажал. А затем я собираюсь запустить модульные тесты Django. Это всего лишь описание для того, чтобы я мог понять, что происходит на данном конкретном этапе. И вот еще что я хотел бы сделать. Сначала я собираюсь установить Django, потому что мне нужно будет установить Django, чтобы иметь возможность запускать все эти тесты. Но после этого, и если возникнут другие требования, мне, возможно, придется установить и эти требования. Но программа авиакомпании довольно проста. Все, что нам действительно нужно для проведения тестов, это просто Django. Так что я пойду дальше и установлю Django. А затем я запущу Python 3 Manage, PyTest. Я хотел бы провести тестирование, провести все необходимые тесты. И единственный способ, которым я могу это сделать, это просто предоставить вот это Manage. Py-команда должна сказать, что я хотел бы провести все тесты именно для этого приложения. Так что теперь в этом файле конфигурации будет указан конкретный рабочий процесс, в котором говорится, что каждый раз, когда я нажимаю на репозиторий GitHub, я хотел бы проверить свой код внутри репозитория Git. Итак, на какой-нибудь виртуальной машине Ubuntu GitHub проверит мой код и выполнит следующие команды. На ней будет установлен Django, а затем она протестирует мой код. А затем она сообщит мне, каким будет ответ после того, как я это сделаю. Так что давай продолжим и проверим это на практике. И в частности, давай запустим это в программе, в которой тесты обречены на провал. Так что я мог бы сказать, например, давай займемся полетами и models. Py. А теперь давай перейдем к моей предыдущей функции из _valid_flight и изменим ее обратно на ту версию, которая не сработала. Раньше это было нечто особенное и еще кое-что. Я изменю ее на что-нибудь или еще что-нибудь. До тех пор, пока отправная точка не является пунктом назначения или продолжительность не превышает 0, мы будем считать это действительным. Но мы знаем, что это неверно. Это не должно сработать. Так что вот что я сделаю. Я продолжу и сначала сообщу о состоянии Git. Видите, все в порядке, что изменилось? И мне кажется, что все в порядке, я изменился, я изменил models. Py, в этом есть свой смысл. Я пойду дальше и добавлю что-нибудь еще. Я добавлю точку. Мы просто добавим все файлы, которые я, возможно, изменил. Я зафиксирую свои изменения в файле. Скажите, что продолжаете использовать неверную допустимую функцию полета. Именно это я и собираюсь сделать. А теперь я собираюсь выложить свой код на GitHub. Я сам его добавил. Я его зафиксировал. Я его протолкнул. Теперь мой код будет перенесен на GitHub в хранилище под названием Airline, которое у меня уже есть. А теперь, если я зайду на GitHub и зайду в свой репозиторий авиакомпании, ты заметишь, что мы в основном имели дело с этой вкладкой кода. Но на GitHub есть и другие вкладки, которые весьма полезны, когда вы начинаете задумываться о работе над проектом в более крупной команде. Так что помимо просмотра кода у нас возникают и другие проблемы. Проблемы — это способы, с помощью которых люди могут просто сообщить о том, что что-то не совсем правильно, или у нас есть запрос на какую-то функцию для данной конкретной кодовой базы. Таким образом, проблемы могут содержать список всех незавершенных действий для конкретного хранилища, вещей, с которыми нам все еще нужно разобраться. И как только эти проблемы будут решены, они могут быть закрыты. Так что и здесь у меня тоже нет никаких проблем. Запросы на вытягивание — это люди, которые пытаются объединить какую-то часть кода из одной ветви в другую ветвь. Так что вы можете себе представить, что в более крупном проекте вы не хотите, чтобы все одновременно объединяли что-то в мастер-код. У вас могут быть люди, работающие над своими собственными отдельными ветвями. А затем, когда они почувствуют себя уверенными и довольными своим кодом, они могут предложить запрос на вытягивание для объединения своего кода в основную ветвь. И это позволяет использовать различные другие функции, такие как возможность для кого-то предложить обзор кода, возможность просматривать код, писать комментарии и предлагать предложения о том, какие изменения следует внести в определенную часть кода, прежде чем он будет объединен в основную ветку. И это еще одна распространенная практика работы над репозиторием GitHub или любым другим крупным проектом, которым вы управляете с помощью системы управления версиями. Это идея проверки кода. Часто бывает так, что вы не хотите, чтобы только один человек вносил изменения так, чтобы никто не видел этот код. Но тебе нужна вторая пара глаз, чтобы иметь возможность просмотреть все, убедиться в
правильности кода, в его эффективности, в соответствии с практикой, используемой приложением. И поэтому запросы на вытягивание информации могут быть весьма полезны для этого. А затем вот на этой четвертой вкладке представлены действия на GitHub. Вот различные действия или рабочие процессы, которые я, возможно, захочу выполнить в этом конкретном репозитории. И вот что мы увидим здесь. Если я сейчас перейду на вкладку «Действия», то увижу здесь мои самые последние действия по тестированию. Так что в любое время, когда я нажимаю кнопку, я получаю новое действие по тестированию. Это действие было совершено 29 секунд назад. Я пойду дальше, нажму на него и посмотрю, что там внутри. Все в порядке. Вот это и было задание, которое я выполнил. Тест подчеркивания проект. Я вижу вот это с левой стороны. Ты заметишь этот большой красный крестик в левой части этого рабочего процесса. Это означает, что что-то пошло не так. Так что я хотел бы знать, что же именно пошло не так. Я пойду дальше и нажму на кнопку «Тест подчеркивания проект». А вот здесь внутри перечислены все этапы и события, которые произошли, когда мы действительно выполняли эту конкретную работу. Сначала мы приступаем к выполнению задания. Затем выполняется действие проверки и проверяется мой код, потому что нам нужен доступ к моему коду, чтобы иметь возможность его запустить. Вот какой шаг я определил: запустить модульные тесты Django, которые должны были установить Django и выполнить эти тесты. Рядом с ним стоит крестик, указывающий на то, что что-то пошло не так. И я вижу внизу в аннотациях один сбой. Так что повсюду на GitHub пытаются сказать мне, что что-то пошло не так. Вот здесь 2 минуты назад у меня ничего не вышло. Я пойду дальше и открою это дело. И вот что я увижу. Первое, что произошло, это то, что мы установили Django. И похоже, это сработало нормально. Но ниже вы увидите результаты выполнения этих модульных тестов, которые, как мы видим, завершились неудачей. А теперь я вижу, что вот те модульные тесты, которые завершились неудачей. Мы провалили тест на недопустимое место назначения рейса. Мы провалили тест на недопустимую продолжительность полета. И как и прежде, я могу видеть в пользовательском интерфейсе GitHub, в чем заключаются эти ошибки в утверждениях. Я вижу, что истина не является ложью. Истина не является ложью, именно такие проблемы возникли, когда я попытался запустить этот конкретный набор тестов. А теперь и другие люди, которые также работают над этим репозиторием, могут также увидеть результаты этих тестов и могут предложить свои предложения. Могут предложить способы, с помощью которых я мог бы исправить код, чтобы справиться с этой проблемой. Но теперь я точно знаю, что именно этот тест провалился. И если я вернусь на главную кодовую страницу этого репозитория GitHub, то увижу, что рядом с этим коммитом стоит маленький символ X. И этот маленький символ X рядом с фиксацией просто говорит мне о том, что в последний раз, когда я пытался совершить фиксацию, что-то пошло не так. Они запустили рабочий процесс, и произошла ошибка. Так что я сразу же увижу этот коммит, и я смогу вернуться назад. Просмотреть историю коммитов и посмотреть, какие из них были в порядке, а какие имели тенденцию вызывать какие-то проблемы. Так вот, этот случай, похоже, вызвал у нас проблему. И мы знаем, почему это произошло. Он вызвал проблему из-за этого состояния, чего-то еще или чего-то еще. Так что я могу это исправить. Я заменю Элиней. Я пойду дальше и добавлю точку. Сделай так, чтобы это было зафиксировано. Скажи, что я исправлю действительный чек на рейс. Если я проверю статус JIT просто для того, чтобы проверить, что происходит прямо сейчас, я опережу основную ветку на один коммит. Это именно то, чего я и ожидал. А теперь я отправлю свой код на GitHub, запустив JIT push, и скажу: хорошо, давайте запустим это обновление. А теперь, надеюсь, мы перейдем к выполнению рабочего процесса прямо сейчас. А теперь я возвращаюсь в хранилище данных. Я обновляю страницу. Вот моя последняя фиксация, исправлена проверка правильности рейса. Ты заметил, что здесь вместо красного крестика, как раньше, стоит оранжевая точка. Эта точка просто означает, что в настоящее время испытания еще не завершены. Рабочий процесс продолжается, потому что GitHub требуется некоторое время, чтобы запустить виртуальную машину, инициализировать задание, проверить мой код, выполнить все эти тесты. На это действительно требуется некоторое время. Но если я вернусь на вкладку действия, то увижу это все в порядке. На этот раз для тестирования мы поставим зеленую галочку. Кажется, что все в порядке. Я захожу на страницу тест подчеркивания Project просто для того, чтобы посмотреть на это. И вот теперь я замечаю зеленую галочку рядом с надписью «Запустить модульные тесты Django», означающую, что модульные тесты тоже прошли успешно. Если я открою их, то внизу я увижу тот же результат, который я видел раньше, когда проводил эти модульные тесты на своей собственной машине. Мы провели 10 тестов, и все было в порядке. И это говорит мне о том, что эти тесты прошли успешно. Таким образом, действия на GitHub позволяют выполнять определенные задания, выполнять определенную работу в любое время, когда вы нажимаете код. В любое время, когда вы отправляете запрос на извлечение или выполняете различные действия, которые могут произойти в репозитории GitHub. И они очень полезны для реализации этой идеи непрерывной интеграции. Потому что это означает, что вы можете быть уверены в том, что при объединении кода из какой-либо ветви разработчика в основную ветвь, вы можете быть уверены в этом. Ты можешь убедиться в том, что все эти тесты могут быть успешно пройдены, и каждый из них объединяет свой код. И вы можете добавить правила, в которых говорится, что вы не хотите позволять никому объединять код в ветку, если тесты не пройдут, чтобы гарантировать, что любой код, который будет объединен, также пройдет все эти тесты. И таким образом это определенно может помочь ускорить цикл разработки, облегчить процесс быстрого внесения изменений. Но поскольку мы вносим эти изменения быстро,
мы не собираемся терять точность и достоверность нашего кода, поэтому мы можем быть уверены, что наш код по-прежнему проходит эти тесты, полностью автоматизировав процесс выполнения этих тестов. Так что помимо непрерывной интеграции, сейчас мы поговорим об идее непрерывной доставки, об этих коротких циклах работы приложений, когда мы хотели бы очень быстро развернуть наше приложение на каком-нибудь веб-сервере. И когда мы развертываем приложение на веб-сервере, нам нужно подумать о некоторых вещах, о которых нам нужно подумать. Нам нужно подумать о том, чтобы наша программа, которая нормально работала на нашем компьютере, работала и на веб-сервере. И это может быть просто чревато головной болью и всевозможными проблемами с конфигурацией. Потому что вы можете себе представить, что компьютер, который вы используете, не обязательно будет таким же, как компьютер в облаке. Компьютер на сервере, на котором фактически запущено ваше веб-приложение. Возможно, на нем установлена другая операционная система. Возможно, на нем установлена другая версия Python. Если у вас есть определенные пакеты, работающие на вашем собственном компьютере, эти же пакеты могут быть не установлены на сервере. Таким образом, мы сталкиваемся со всевозможными проблемами конфигурации, когда вы можете разрабатывать, развертывать свой код и понимать, что он не работает на сервере. Из-за какой-то разницы между тем, что происходит на вашем компьютере, и тем, что происходит на сервере. И это становится еще более проблематичным, если вы работаете в более крупной команде, вы и несколько других людей работаете над программным проектом. Но у каждого из вас есть разные версии различных пакетов или библиотек. Они установлены, и эти разные версии имеют разные функции, и не все из них могут работать и взаимодействовать друг с другом. И поэтому нам нужен какой-то способ эффективного и действенного развертывания приложений, чтобы иметь возможность стандартизировать только одну версию среды, одну версию всех этих пакетов, чтобы убедиться, что каждый разработчик работает над проектом в одной и той же среде. И как только мы развернем это приложение, оно тоже будет работать в той же среде. И решение этой проблемы может быть найдено в нескольких возможных вариантах. Но один из вариантов заключается в том, чтобы воспользоваться преимуществами такого инструмента, как Docker, который представляет собой своего рода программное обеспечение для контейнеризации. А под программным обеспечением для контейнеризации мы подразумеваем идею о том, что когда мы запускаем приложение, вместо того, чтобы просто запускать его на вашем компьютере, мы собираемся запустить его внутри контейнера на вашем компьютере. И каждый контейнер будет содержать свою собственную конфигурацию. В нем будут установлены определенные пакеты услуг. В нем будут содержаться определенные версии определенных частей программного обеспечения. Он будет сконфигурирован точно таким же образом. Используя такой инструмент, как Docker, вы можете быть уверены, что до тех пор, пока вы предоставляете правильные инструкции по запуску и настройке этих контейнеров. Если вы работаете над приложением и с кем-то, с кем вы работаете, с коллегой, который также работает над тем же проектом, до тех пор, пока вы будете использовать одни и те же инструкции по настройке контейнера Docker, вы будете работать в идентичных средах. Если пакет установлен на вашем компьютере, в вашем контейнере, он будет установлен и в контейнере вашего коллеги. И это преимущество тоже хорошо сочетается с идеей непрерывной доставки. Когда вы хотите доставить и развернуть свое приложение в интернете, вы можете запустить его внутри точно такого же контейнера, настроенного с использованием точно такого же набора инструкций. Так что тебе не придется беспокоиться о кошмарных головных болях, связанных с попытками убедиться в том, что на сервере действительно установлены все нужные пакеты и все нужные версии. Программа Docker может напомнить тебе об идее виртуальной машины или виртуальной машины, если ты знаком с этой концепцией. GitHub использует виртуальные машины, например, при выполнении своих действий на GitHub. На самом деле они совершенно разные. Виртуальная машина фактически представляет собой целый виртуальный компьютер со своей собственной виртуальной операционной системой, библиотеками и приложениями, работающими поверх всего этого внутри вашего собственного компьютера. Таким образом, виртуальная машина в конечном итоге занимает много памяти и занимает много места. Между тем, контейнеры Docker немного легче по весу. У них нет собственной операционной системы. Все они по-прежнему работают поверх операционной системы хоста. Но между ними есть промежуточный слой Docker, который отслеживает все эти различные контейнеры и отслеживает для каждого контейнера. Так что каждый контейнер может иметь свой собственный отдельный набор библиотек, отдельный набор двоичных файлов и приложение, работающее поверх этого. Таким образом, преимущество контейнеризации заключается в том, что эти контейнеры имеют меньший вес, чем целая виртуальная машина. Но они все равно могут поддерживать согласованность своей собственной среды, так что вы можете быть уверены, что если приложение работает в контейнере Docker, вы можете запустить этот контейнер Docker на своем компьютере. Это делается на чужом компьютере на сервере, чтобы гарантировать, что приложение будет работать именно так, как вы на самом деле ожидаете. Так как же именно нам настроить эти различные контейнеры Docker? Ну что же, для того, чтобы сделать это, мы собираемся написать так называемый файл Docker. Так что для этого я перейду в раздел Erlina 1. А затем я открою этот файл Docker. А в файле Docker описаны инструкции по созданию образа докера, где образ докера представляет все библиотеки и другие установленные элементы, которые мы могли бы захотеть иметь внутри контейнера. И на основе этого изображения мы можем создать целую кучу различных контейнеров,
Все они основаны на одном и том же изображении, где каждый контейнер содержит свои собственные файлы и может запускать веб-приложение внутри него. Так вот, в этом файле Daka, например, описывается, как я мог бы создать контейнер, в котором будет запущено мое веб-приложение Django. Итак, во-первых, я говорю на языке Python 3. Так получилось, что это еще один образ докера, на котором я собираюсь основывать эти инструкции, что это будет образ докера, который уже содержит инструкции по установке Python 3. Установке других связанных пакетов, которые могут быть полезны. Очень часто, когда ты пишешь файл Daka, ты основываешь его на каком-нибудь существующем файле Daka, который уже существует. Так что здесь я предлагаю использовать Python 3. А теперь скажите, что я хочу сделать для того, чтобы настроить этот контейнер. Ну что же, я хочу скопировать в этот контейнер все, что находится в DAT, в моем текущем каталоге. И еще мне нужно решить, в каком месте контейнера я буду это хранить. Ну что же, вот и все, я мог бы хранить это в любом месте. Но я просто сохраню его в файле urrcep, просто по определенному пути, который приведет меня в каталог, в котором я собираюсь хранить приложение. Но ты мог бы выбрать что-нибудь совершенно другое. Поэтому я копирую все текущие файлы в свой текущий каталог. Так что это будет включать в себя такие вещи, как мой файл требований, мой менедж, PyFile, файлы моих приложений, все мои файлы настроек. Все, что находится внутри каталога, я хотел бы скопировать в контейнер. Тогда я говорю рабочий каталог, то есть изменить свой рабочий каталог. Фактически это то же самое, что переместить что-то вроде компакт-диска на вашем терминале в какой-нибудь каталог. Я хотел бы установить свой рабочий каталог, равным тому же каталогу приложения внутри контейнера, который теперь содержит все файлы из моего приложения. Потому что я скопировал все эти файлы в контейнер. А теперь, как только я окажусь внутри этого каталога, мне нужно будет установить все необходимые мне требования. Итак, предположим, что я поместил все свои требования, такие как Django и любые другие пакеты, которые мне нужны, в файл под названием requirements.txt. Я могу просто запустить команду «Установить pip requirements.txt». И вот, наконец, внутри файла Daka я указываю команду. И вот эта команда должна выполняться при запуске контейнера. Все остальное будет происходить на начальном этапе, когда мы только настраиваем этот образ докера. Но когда я запускаю контейнер и действительно хочу запустить свое веб-приложение, вот та команда, которая должна быть запущена. И я предоставляю это. Фактически это похоже на список Python, где каждое слово в команде разделено запятой. Где здесь я говорю, что команда, которую я хотел бы выполнить при запуске этого контейнера Python manage. Py запустите сервер. А здесь я просто указываю, по какому адресу и через какой порт я хотел бы его запустить. К примеру, я запускаю его на порту 8000. Но я мог бы выбрать другой порт, который я хотел бы запустить вместо этого. Так вот, что тогда произойдет, когда я запущу этот контейнер Daka. Он, если потребуется, выполнит эти инструкции и убедится, что он настроил контейнер в соответствии с этими инструкциями. Убедитесь, что у нас есть установлены все необходимые требования, убедитесь, что мы используем Python 3. И любой, кто использует один и тот же файл Daka, может сгенерировать контейнер с одинаковой конфигурацией. Так что нам не нужно беспокоиться о различиях в конфигурации между мной и кем-то другим, у кого могут быть другие настройки компьютера, чем у меня. И самое приятное в этом устройстве то, что оно может работать на компьютерах Mac, Windows и Linux. Так что даже люди, работающие на разных операционных системах, все равно могут иметь контейнеры с одинаковой конфигурацией, которые работают одинаково просто для ускорения этого процесса. До сих пор, когда мы создавали приложение Django, мы использовали базу данных Sclide. База данных Sclide — это просто файл, который хранится внутри нашего приложения. И эта файловая база данных позволяет нам создавать таблицы, вставлять в нее строки и удалять из нее строки. В большинстве производственных сред, в большинстве реальных веб-приложений, которые работают со многими пользователями, Sclide на самом деле не является той базой данных, которая используется. Она масштабируется далеко не так хорошо, когда к ней одновременно пытается получить доступ множество пользователей. Часто в подобных ситуациях вы хотите, чтобы ваша база данных, размещенная в другом месте на каком-нибудь отдельном сервере, могла обрабатывать свои собственные входящие запросы и подключения. И мы обсудили пару возможных баз данных, которые мы могли бы использовать вместо Sclide, такие вещи как MySQL, такие вещи как Postgres, или различные базы данных на основе SQL. Так что представьте себе, что сейчас я хочу развернуть свое приложение. Но вместо того, чтобы использовать Sclide, я хотел бы использовать Postgres, например, в качестве сервера базы данных, который я хотел бы запустить. Ну, мне кажется, что это довольно сложно протестировать самостоятельно, потому что теперь в дополнение к запуску моего веб-приложения на одном сервере, мне также нужен другой сервер, на котором работает Postgres, например, такой, чтобы я мог взаимодействовать с этой базой данных Postgres. И другим людям будет еще труднее над этим поработать, если они тоже смогут это сделать. Потенциально заставить сервер работать таким же образом тоже может оказаться непросто. Но самое приятное в Daka то, что я могу эффективно запускать каждый из этих процессов в разных контейнерах. У меня может быть один контейнер, в
в котором работает мое веб-приложение, используя этот файл DACA прямо здесь. А еще у меня может быть другой контейнер, в котором просто будет работать Postgres. И до тех пор, пока другие люди также имеют доступ к этому же контейнеру для запуска Postgres, они могут работать в среде, идентичной той, в которой работаю я. Так вот, в программе DACA есть еще одна функция, известная как DACA Compose. И то, что позволяет нам делать DACA Compose, позволяет нам создавать несколько различных сервисов вместе. Я хотел бы запустить свое веб-приложение в одном контейнере. И я хотел бы запустить базу данных Postgres в другом контейнере. Но мне бы хотелось, чтобы эти контейнеры могли общаться друг с другом и работать вместе всякий раз, когда я запускаю приложение. Так что если я захочу это сделать, чтобы запустить это приложение на своем компьютере, установить как веб-приложение, так и Postgres, я могу создать файл DACA Compose, который выглядит следующим образом. Здесь я указываю на использование третьей версии программы DACA Compose. Здесь я снова указываю на использование файла YAML. Точно так же, как в моем GitHub, рабочие процессы были отформатированы в YAML просто как файл конфигурации DACA Compose. YAML — это файл YAML, который описывает все различные сервисы, частью которых я хочу быть. Речь идет о моем приложении, в котором каждая служба будет представлять собой отдельный контейнер, который может быть основан на другом образе докера. Здесь я хочу сказать, что у меня есть две службы. Одна называется DB для базы данных, другая Web для моего веб-приложения. База данных будет основана на образе докера Postgres, образе, написанном компанией Postgres, о котором мне не нужно беспокоиться. Кто-то другой написал файл докера, описывающий, как запустить контейнер Postgres. Однако вот что касается веб-приложения, которое будет создано на основе файла докера, находящегося в моем текущем каталоге, файла докера, который я написал. А затем внизу я только что указал, что мой текущий каталог должен соответствовать каталогу приложений. А затем я указал, что когда я запускаю это на своем собственном компьютере, я хотел бы, чтобы порт 8000 в контейнере соответствовал порту 8000 на моем собственном компьютере. Просто чтобы я мог получить доступ к порту 8000 в своем браузере и получить доступ к порту 8000 внутри контейнера. Это просто позволяет моему компьютеру фактически взаимодействовать с контейнером, так что я могу открыть веб-приложение, например, в своем веб-браузере, и реально увидеть результаты всего этого. Так вот, в таком случае я создал два сервиса, базу данных и веб-сайт. Так что теперь давайте действительно попробуем запустить эти контейнеры. Сначала я зайду в свой каталог Erlina 1, и я собираюсь сказать DACA Compose Up, что означает вперед и запускайте эти сервисы. Я нажму кнопку возврат. И вот что ты увидишь, так это то, что мы идем дальше и запускаем два сервиса. Я запускаю службу базы данных, а еще я запускаю веб-сервис. И вот теперь в результате всего этого я запустил приложение. И я запустил его на порту 8000. Так что если я перейду к полетам с косой чертой 0.0.0.08000 или двоеточием 8000, то попаду на страницу рейсов. И вот теперь эта программа запущена не только на моем собственном компьютере, но и внутри контейнера DACA. Так вот, конечно же, прямо сейчас на этой странице нет никаких рейсов, потому что на самом деле я еще ничего не добавил в базу данных. Так что я мог бы это сделать, если бы захотел. Но как же мне это сделать? Ну что же, мне нужно было зайти в раздел администратор слэша и сказать: позвольте мне войти в систему и создать несколько пробных полетов. Но у меня еще нет возможности войти в систему, потому что мне нужно создать учетную запись суперпользователя. И я не могу просто, как внутри моего каталога Erlina 1, сказать Python Manage. Py создает суперпользователя так же, как я привык, потому что это работает в моем терминале на моем компьютере. В то время как то, что я действительно хочу сделать, это зайти в контейнер DACA и запустить эту команду там внутри контейнера. Так как же я могу это сделать? Ну что же, существуют различные команды DACA, которые я могу использовать. Программа DACA PS покажет мне все запущенные в данный момент контейнеры DACA. Так что я пойду дальше и немного уменьшу этот объем. Я вижу две строки, по одной для каждого контейнера, по одной для моего контейнера Postgres, в котором работает база данных, и по одной только для моего веб-приложения, которое также работает. У каждого из них есть идентификатор контейнера. Поэтому я хочу зайти в свой контейнер веб-приложения, чтобы выполнить некоторые команды внутри этого контейнера. Так что я собираюсь скопировать его идентификатор контейнера и сказать DACA exec. Это означает, что продолжайте и выполните команду в контейнере, и это сделает это интерактивным. Вот идентификатор контейнера, с которым я хотел бы выполнить команду. А команда, которую я хочу выполнить, это bash, передающая флаг dshell. Но bash говорит о том, что я хочу запустить приглашение bash. Я хочу иметь возможность взаимодействовать с командной оболочкой, чтобы я мог выполнять команды внутри этого контейнера. Поэтому я нажимаю кнопку возврата. А теперь ты заметишь, что я нахожусь внутри своего контейнера в каталоге приложений с исходным кодом пользователя, в том каталоге, который содержал всю информацию об этом веб-приложении. Я печатаю на машинке LS. И вот здесь я увижу все файлы, которые сейчас находятся внутри этого контейнера. А теперь я могу сказать что-то вроде Python Manage. Py создает суперпользователя. А теперь это позволит мне создать суперпользователя. Так что я создам пользователя внутри своего веб-приложения по имени Брайан. Я сообщу ему свой адрес электронной почты. Я введу пароль.
А теперь мы создали суперпользователя. А также ты можешь выполнять здесь другие команды. Если бы ты хотел перенести все свои миграции, я мог бы использовать Python Manage. Помигрируй. И оказалось, что я уже делал это раньше, так что на самом деле мне не нужно было делать это снова. Но ты можешь выполнять любые команды, которые сможешь выполнить на своем компьютере. Но теперь вместо этого ты можешь запускать их внутри контейнера Docker. Я собираюсь нажать кнопку управления D просто для того, чтобы выйти из системы, вылезти из контейнера и вернуться к своему компьютеру. Но теперь я создал суперпользователя, так что могу войти в систему как администратор Django. И теперь я могу начать манипулировать этой базой данных, которая представляет собой базу данных Postgres, работающую в отдельном контейнере. Но самое приятное в этом то, что я могу запустить их обе вместе, просто запустив что-то вроде Daka Compose App, например. Таким образом, Daka может быть довольно мощным инструментом, позволяющим нам очень быстро убедиться, что приложение работает в той среде, в которой мы ожидаем, что оно будет запущено. Убедиться, что установлены все нужные библиотеки, а также убедиться, что установлены все нужные пакеты. Обратите внимание, что конфигурация между моей средой разработки и средой, запущенной на сервере, также одинакова. Так что тогда это были лишь некоторые из лучших практик того, как вы можете приступить к разработке программы теперь, когда у нас есть необходимые для этого инструменты. У нас есть множество инструментов для разработки этих веб-приложений. Но по мере того, как наши программы начинают усложняться, становится все более важным протестировать их. Убедиться, что каждый отдельный компонент нашего веб-приложения ведет себя так, как от него ожидают, а затем воспользоваться преимуществами. Особенно в больших командах, использующих CI/CD, непрерывную интеграцию, непрерывную доставку для внесения постепенных изменений и обеспечение того, чтобы каждое из этих постепенных изменений действительно работало в веб-приложении. А затем компакт-диск непрерывная доставка, чтобы сказать, что вместо того, чтобы ждать, а затем развертывать все сразу, давайте также будем развертывать вещи постепенно. Давайте позволим пользователям быстрее получать доступ к новейшим функциям и быстрее узнавать, не пошло ли что-то не так. Мы сможем лучше определить, что именно пошло не так, если будем внедрять новые функции постепенно, а не ждать долгое время для того, чтобы сделать то же самое. Вот некоторые из лучших практик в области разработки современных программных приложений не только для веб-приложений, но и для программного обеспечения в целом. В следующий раз мы рассмотрим другие проблемы, которые могут возникнуть при создании веб-приложений, используемых все большим количеством пользователей. В частности, рассмотрим проблемы, которые возникнут с точки зрения масштабируемости. По мере того, как программы становятся все больше и больше, а также по мере того, как мы начинаем разрабатывать наши веб-приложения с использованием Python и JavaScript, появляются новые уязвимости в системе безопасности. Так что подробнее об этом в следующий раз. И тогда мы с тобой еще увидимся.